ადიდესულო ჩემოუფალი და მთელო ჩემო შიგნაულობავ მისი წმინდა სახელი. ადიდესულო ჩემოუფალი და ნუდაივიწყებ რაც იკეთე გიყო. ის არის შემდობი ყველა შენი ბრალისა, კურნალი ყველა შენი სნეულებისა, საფლავიდან დაფსნელი შენი სიცოცხლისა, შენი გვირგვინ დამდგმელი წყალობითა და შებრალებით, სიკეთით აფსები შენი სიცოცხლისა, ორბივით განმაახლებელი შენი სიჭაბუკისა, სამართალ სიქს უფალი და სიმართლეს ყოფს ყველა ჩაგრულისათვის, აუწყა თავისი გზები მოსეს ისრაელიან თავისი საქმენი, შემრალე დალმობიერი არ სუფალი, სულგრძელი და მრავლად მოწყალე, არც სამუდამოდ იდავებს და არც საუკუნოდ გაწყრება, არ ჩვენი ცოდვების მიხედვით მოგვაგო და არ ჩვენი ბრალისამებრ გადაგვიხადა, რადგან რაოდენ საამაღლა დედამიწაზე, მისი წყალობა ძლიერია მის მოშიშთა მიმართ, როგორც დაცილებულია აღმოსავლეთი დასავლეთისგან, ისე განგვაშორა მან დანაშაულნი ჩვენნი, როგორც მამა შეიწყალებს შვილებს, ისე შეიწყალა უფალმა მოშიშნი მისნი, ვინაიდან უწყის აგებულება ჩვენი და აფსოს რომ მტვერი ვარ ჩვენ, ბალახივით არის დღენი კაცისა ველის ყვავილი თაყვავდება, რადგან ქარი გადაუქროლებს და აღარ არის და ვეღარავინ იცნობს მის სადგომს, ხოლო წყალობა უფლისა უკუნისამდია მის მოშიშთა მიმართ, რომელებიც და მისი სიმართლე მათ შვილთა შვილებზე, მათზე ვინც ისავს ღვთის აღთქმას და ვისაც აფსოს ცნებანი მისნის და ასრულებს კიდეც, უფალმა ცაში დაიდგა ტახტი თვისი და მეუფება მისი ფლობს ყოველივეს, ადიდეთ უფალი ანგელოზნო მისნო, ძალით ძლიერნო მისი სიტყვის შემსრულებელნო, რომლებიც ემორჩილებით მის ნათქვამს, ადიდეთ უფალი ყოველნო სპანნო მისნო, სახურნო მისნო მისი ნების შემსრულებელნო, ადიდეთ უფალი ყოველნო საქმენნო მისნო, მისი მეუფების ყველა ადგილას, ადიდესულო ჩვენო უფალი. ამინ. ამინ. მოდით ეხლა ვილოცოთ მამა ჩვენო, мы будем молиться очи наши. Мама ოჩვენო, რომელიც ხარ ცათაშინა, წმინდა იყოს სახელი შენი, მოვიდეს სუფევა შენი, იყოს ნება შენი, ვითარცა შინა, ეგრეცა ქვეყანასა ზედა, პური ჩვენი არსობისა, მოგვეთ ჩვენ დღეს, და მოგვიტევე ჩვენ თანანადებნი ჩვენი, ვითარცა ჩვენს მიუტევ თანამდებთა მათ ჩვენთა, დანუ შეგვიყვან ჩვენ საცდუნებელსა, არამედ ვიხსენ ჩვენ ბოროტისაგან, რამე თუ შენი არ სუფევა ძალი და დიდება საუკუნეთა მიმართ. ამინ. უფალმა დაგლოცოთ, დაბზანდით. ასორმოცდამეათე ფსალმუნი წაგიკითხოთ, სადაც უფალი გვეუბნება, რომ ნებისმიერ საკრავზე შეიძლება უფლის სახელის განდიდება. და დავითმე ფსალმუნეს სწორედ ასორმოცდამეათე ფსალმუნში ასე გვასწავლის. ადიდეთ ღმერთი თავისა წმიდარში, ადიდეთ იგი მისი ძლიერების მყარში, ადიდეთ იგი მისი ძლიერებით, ადიდეთ იგი მისი სიდიადის მრავალგვარობით, ადიდეთ იგი ბუკის ცემით, ადიდეთ იგი ჩანგით და ქნარით, ადიდეთ იგი დაფით და როკვით, ადიდეთ იგი ებნით და სტვირით, ადიდეთ იგი ტკბილხმოვანი წინწილებით, ადიდეთ იგი მაღალხმოვანი წინწილებით, ყოველმა სულდგმულმა ადიდოს უფალი. ასე რომ დიდება უფალს, ასე რომ შეიძლება უფალი განვადიდოთ სიმებიანი საკრავით, ტკბილხმოვანი გალობით და ასე შემდეგ. Субтитры создавал DimaTorzok.
ისა უთრა მანგული ო უფალო როგორ დავივიწყო შენი სახე ჯვარზე მიურსმული და დასისხული Чвен та ква
Чен хар гмерти зецадам пэтнан, Чен хар мэпэ узэ Слава Ісусу Христу! І Деба Єсу Христес! Я Бога благодарю за те, що я сьогодні бути здесь. Ми мали б вас вчора, у мене симпатія Христ, рун Пресаквар. І моя поїздка в Грузію вже завершається. До чим ми візит Іса Картвело, що йти в місю Косову Деба? В ці дні я послужив Словом Божьим і в Тбілісі, і в Руставі. А я мдрепши моем сахуре гмертисит кунити север горд Тбилис, а север Уставс. В горе. Горщиц Витауи. И вот сейчас здесь. Да, и хла, и кончурис враг. И хочу тоже помолиться за вас, благословить вас. Да, север Минда. Кончурис Витауи, да, Глоцот. Я уже не первый раз в Грузии, а уже второй раз. А ну, меоре твару, пусть окартвелоще. И мне очень нравится. Залиян Монзомс. Люди очень гостеприимные. Залиян Стулмарт Мокваре Халфихат. И Гамарджоба, это все знают, нас тоже. О, повисавлю, Гамарджоба. Да, я знаю, Мадлуба, Хинкали. Все рад снисавлю, упэ. Много хороших слов знал, узнал. Заменькайся, такой повисавлю. И, конечно, самая красота земли любой страны – это верующие люди. Та ყველა ქვეყნის და მიწის სილამაზე ეს არის რა თქმა უნდა მორწმუნე ხალხი იმ მიწაზე. У вас красивая природа, красивые горы. Ძალიან ლამაზი ბუნება გაქვთ, ლამაზი მთები. У нас нет таких гор красивых. Ჩვენთან არის ესეთი ლამაზი მთიანი ადგილები. И но самая большая красота земли, самая её соль земли, как в Библии говорится, это верующие сердца. Маграм тавистава да ем мицис силамазе ეს არის მორწმუნე ხალხი, ანუ როგორც ქრისტემ თქვა, მარილი ხართ ამაცუთი სოფლისა. Ещё сравнивается со светом, верующее сердце, верующая жизнь верующего человека. Да, ასევე შედარებული არის მორწმუნის ცხოვრება სინათლის. И вот в начале нашего служения мы зажигали эти свечи, зажгли свечи в руках вот держим. И ასევე როგორც ჩვენ მსახურების საწყისში ჩვენ სანთლები ამანთეთ. Это еще знак нашей веры, то, что Господь зажег наши сердца своей любовью. А ну если арис имис нишани, ром гмерт мачвенс гулебши анто тависи синатли, тависи чешмаритебис натли. И это не просто огонь, это свет, который рассеивает тьму всякую. Да и субрало асет по чуки киарарис, и араме теси шуки аромелис гандевнис, а им сибнелис чвени гулебида. И пусть наша жизнь, она будет светом. Да, а если чвенит схореба, и хоз а если ты синатли. Иногда в Библии жизнь человека сравнивается с тьмой. Хандахан адамьянис цхореба библияши шендаребули арис сибнелес. И жизнь человека без Бога это действительно тьма. Тараткмауна адамьянис цхореба ухмертот, хмертис гареши сибнелия. Есть сыны света, в Библии написано, есть сыны тьмы. Да рогорц арис библияши ахцерили дзени натлисани да дзени сибнелиса. Есть дела света, а есть дела тьмы. И себе рогорц сакмеби арис, сакме синатлиса да сакме сибнелиса. И когда мы делаем добро, когда мы несем свет Божий, то мы являем свет, мы и мы дела света. То есть вы работаете, чем родесац асветкват сикетес вакетепт, родесац асветкват вуапкует, а им синатлис рад чуен шиар, чуен хмерти сакме псапласрулет. Когда мы прощаем других людей, когда мы делаем добро, это свет, дела света. Ану родесац миутевец ხო ადამიანებს პატიობთ ვაკეთებთ სიკეთეს ანუ აი ეს არის იმ სინათლის გამოვლენა ადამიანის ცხოვრებიდან. И сам Иисус Христос сказал, что самое главное во всей Библии это любить Бога и любить человека, любить окружающих людей. Да ესო ქრისტემ თქვა, რომ ყველაზე მთავარი რაც არის, გიყვარდეს ღმერთი და გიყვარდეს შენი მოყვასი, ანუ ადამიანი. Человек может не знать всю Библию, допустим, и только начинать изучать Писание, приступить к изучению Библии, но он должен сразу это помнить. Შეიძლება ადამიანმა ბოლომდე არ იცოდეს ბიბლია, ანუ
ახალი შემდგარი იყოს უფლის გზაზე, მაგრამ მას ყოველთვის უნდა ახსოვდეს და იცოდეს, აი ეს პრინციპი, რომ მას უპირველესად უნდა უყვარდეს ღმერთი და მოყვას. И те люди, что всю жизнь изучают Слово Божье, погружаются в библейское понимание, науку библейскую, должны не упускать это из виду всегда. Да и с адамьянами, ромлебе цикулевен Библиас, да, ну, мтели цховреба китхулубен мас, арасодес арбна да авицкадет, а из хвелезе мтавари принципи сикорулиса. Это должны понимать и дети, и взрослые, и старики. Эсуна эсмодет рогорц баушуэпс, асэвэ зрдасрулэпс, да асэвэ мохоцэпс. Но в Библии говорится, что есть дела тьмы. Магран Библия себе лапаракопс, варис сигнели сакмеебис. Когда мы поступаем нечестиво против закона Божьего, родеса чуен уцминдурат вихцеви, варгоют мис канонес. Когда люди ненавидят друг друга, это дела тьмы. Родеса адамьянец зулт эртманети, эс сигнели сакмеебия. Вот здесь поселок беженцев, это тоже как бы один из плодов дел тьмы, войны, потому что война это дело тьмы. Исеве როგორც აი ეს დასახლება, სადაც ტოლულები არიან, ესეც აი იმ სიგნალის ნაყოფია, იმ ომის შედეგად მოტანილი ნაყოფია, რაც აი აქა. Люди привыкли жить в одном месте, там жили их деды, допустим, их прадеды, они привыкли к этой земле, к этому месту, но потом вынуждены убежать с этой земли и поселиться в другой земле. Ის ხალხი, რომელიც მიშვეული იყო თავიანთი мама-папის წყალზე ეცხოვრათ, მიწაზე ეცხოვრათ, რომელიც უყვარდათ მაგრამ იძულებულები შეიქმნენ გაქცეულიყვნენ იქიდან ომის გამო. Я благодарю Бога вот за брата нашего, за служителя Божьего Реваза, который с нами тоже сейчас. Мне мадлоба вцирав ჩვენი თანამსახურისთვის, რევაზისთვის, რომელიც ასევე ჩვენთან ერთადა. Он любящий Господа человек. Иги мопарули არის უფლისა. И он рассказывал, что его семья когда-то была вынуждена тоже уехать в другую землю, в другое место. Да, из Хвебода, Ром, миссии Оджафиц, из Улебулише и Кмна, а все такое, это как Цеулипна, из Хвад Гильзига, да Сахлебулю. Да, и это была бабушка, да, по-моему, или кто-то, женщина старая, говорила, что люди сетовали, как бы, и печалились, что они будут делать на новой земле, в новом месте, совершенно новое село. Да, а все такое, из Халфи, Цухрши, о, Арицодне, Рауна и Кетебина, там Ахал Мицацхалзе, Румелис Матвис, Уцхойба. И что сказала эта женщина? Вот. Ну, у нас осталась сила. Да. Но мы все потеряли, но осталась сила. И поэтому фамилия такая вот. Да, Чан Хотель. Чан Хотель. Чан и Хом Хотель, да, Чан. Значит, осталась сила именно. Да. У нас осталась сила. А ну, ай, могут смакал бы дон маутхраки, чуем гавикетцы, те смица, чуем ты с уцху, а мы говорим, Чан и Хом Хотель, да, Чан. Чан и Хом Хотель, раз товарил. Знаете, когда в Древнем Риме еще было землетрясение, или Греция, по-моему, да, в Риме было землетрясение, то все люди убегали, спасались бегством из города. Родесас ромши и под Эдемицизру, а север халхи гаргода ромизган, ратат тави даэхция от Эдемицизруска. Но когда землетрясение, то люди оставляли свои дома, и в чем они были, они выбегали из дома, и у многих пропало все имущество. Да, Митрисдури Шедегат Халхс убрал танзи Рацкона, Родесац Гарбодни, Холод Исчерча, да фактюрат, Ола Перидак, Аргес Рацкона. Некоторые более проворные его смогли, успели что-то из домов своих взять, какие-то вещи, какие-то деньги, какие-то ценные вещи взять, и они с собой несли это все. Маграм Зоги Ертма, Асад Патмуахер Хадак, Сахлинан Гамозир, Пасеулубан, Танха. И среди вот этой толпы был один очень известный человек, очень, очень большой мудрец, философ греческий. Да, я Барбос Шорис, и хоть ты брзени, философоси Адамьяни. И соседи ему говорили, вот ты, бедный тоже человек, ты не успел ничего взять с собой, ты идешь просто вот в одежде в одной, ты не успел ничего забрать со своего дома, у него был большой дом. Мас у Зармазари Сахликона, да, халхи у него, да, руай, гвецодеби, митору, а вераприс, амогеба вермуасцари, титкмис, айрацкаком, холотек, шекчатанзе. И этот мудрец сказал очень известную фразу, которая стала вот в Древнем Риме очень популярной фразой. Да, Мантхуа, если ты цинададе баромели сасыпкват залиян популару лигах, да, им дрои сатвис, халкши. Значит, эта фраза звучит по-римски, по-латински, именно так. Omnia mea me comporto, то есть все свое ношу с собой. А ну, эс и так мне порогорц, вэлла перерач, чем я, мэ, чем ши дамак. То есть все мое со мной. Ан, хвала перес рад чем я и с чем я.
пусть, значит, у меня нет теперь большого дома, и имущество пропало, но со мной моя сила, со мной моя мудрость, все основное мое со мной. Ану, мы уходим от имени Сапола Перидау, как бы Сахали Сапола Перисимаграм, и сразу мы вконе из Ибрзны, из Джани, Ану, Сапола Перисим Шамак. И хотя, вот если христиане могут лишиться много всего, но все свое они носят всегда с собой. Это сам Иисус Христос, который живет в наших сердцах, наша вера. Асеве христиане в Машеле, Сапола Перидау, как бы разгачни от Маграм, Матац Асеве, Ყველა ზემ თავარი რაც გააჩნიათ ყოველთვის თან აქვს ესა ჩვენი სარწმუნოება ესა ჩვენი უფალი იესო ქრისტე ჩვენში ბიბლია говорит что самое главное это как раз вера надежда и любовь და ბიბლია ამბობს რომ ყველა ზემ თავარი არის წმენა იმედი და სიყვარული и любовь из них больше всего და სიყვარული მათ შორის არის ყველაზე აღმატებული и дела тьмы это то что ведет людей в ад просто Да сибнели сакмеби, если сакмеби, а румелсац адамьянеби, михас джуджухечи. А дела света, это то, что ведет нас в рай, в Царство Божье. Да синатли сакмени, и сарис расац адамьянеби, самот хешими, упалтам. И в Библии не только со светом сравнивается жизнь верующего человека. Да Библия же ярам холод синатли станари, шедаре були адамьяни с ховреба. А еще сравнится с солью. А нам это свой марил танаца, шедаре були. Мне тоже рассказали историю случая. Мерти, асети история мумикуэс, амбави. Как вот это называется блюдо, вот это где там из ног варится, из желудка? Хаш. Хаш, а, о, хаш. Да, хаш. Хаш. Что человек попробовал хаш, он попробовал первый раз, и ему не понравилось, потому что там ничего не добавлено, ничего, не соленое. А ну, мас могают из этой истории, хаши, ромелиц, фактурат, гаузавы были, о, это мадамьян, шахурипа, ну, араперия рукна, тармоидзен. И он, короче, попробовал просто этот хаш, значит, и ему не понравилось, он еле проглотил все это, и больше не стал есть. А зовут под умарилу, убрал, а свой не шахурипа, армоидзен, да, если зливчак, лапарат шахурипа, да, и не смири, а отсучами. Ну, мы все были в такой ситуации, если что-то пробуешь, допустим, оно не солено совсем, значит, и как-то, ну, нет вкуса вообще. Да, себе чмец, но ты сейчас рагаться с мивитмеп, да, и умарилу. О, рагац у кое из гему, а рагда шейлеба, а рагац чамулис. И ты не понимаешь, что это за блюдо вообще такое? Да, верски аркова и раес расачемели. Но возьмешь немного соли, посолишь, и уже совсем другой вкус уже совсем. Маграм, а игрет туара, цвет амарилс, муакри, у кое сусква гему сазлес, у кое сусква лазат езлил. И сам Иисус говорил, что соль добрая вещь, говорит. Да ты там крестен твару, марилик, аргиевок, арги нефтиеребарисов. И он сравнивает жизнь верующего человека с солью именно. Да, и морцмунит схоребас и гишия дарец мариус. И это наша вера, наша, это и есть наша соль. Да, и чвени сарцмунуеба, арис устат из марили. Потому что если человек живет без веры, без надежды и любви, то его жизнь она пресная, она невкусная совершенно, ее можно выплюнуть просто. Если вы говорите, что Адамьяни, Ромели, Церцмени, Сгарыши, Схоров, Зану, Маши, Марили, Ара, Амитом, Асети, Адамьяни, Ари, Угемури, Адамьяни, Ануши, Либо, Арцки, Ниекар у нас. И поэтому мы должны иметь эту соль в себе. А я Амитом, Чуэн, Овот, Висуна, Ватарот, Эс, Марили, Сарцем, Ну, Эбвиса, Чуэнши. И еще почему соль, сравнивается с солью, почему? Так и ты рату, вообще, да, Ребули, Марили. Потому что соль, она вызывает жажду. Асеве мари, винайда марили, асеве ицвев схурвил с адамьянши. Если много соленого поешь, то потом хочется много пить. Туай бевр марили нас шеч, а мере схурвили гиндеба залин, злири схурвили. И поэтому мы вызываем как бы жажду духовную такую. Асеве чуэн рогорц марили, ама тути соплис, а вицвев таем схурвил с адамьянши, сулир схурвилс. Вот и человек имеет большое желание изучать Слово Божье, познавать Бога лично, познавать Бога. Да, мы там отсутствуем Деба, Адамьян, чем бегом, а из Сурвилиц, Хорвилиром, уплесит ваше Исаулос, уплесит вас там, когда есть утвердил. Некоторые христиане настолько вот соленые уже вот этой солью, этой верой, что даже немного пообщавшись с ним, хочется пить сразу, вот этого Слова Божье хочется, познавать Бога хочется лично познавать. Зургерти морцмуне, им денатарис, а им сарцмуне бит гаджеребули, а им марилит. Ро, адамьяни, шейхеба туара мас, эгребец хурбили учидеба им, адамьянс, ро, гмертан мивидес, да гмертан муртиертеба конес. И пить эту живую воду, которая есть Слово Божье. Да, далиос, цоцхалиц алира, царис гмертис чешмарит и ситуа.
И сам Иисус Христос сказал, что великий праздник, Он сказал, придите ко мне все, значит, и пойте, пейте воду жизни даром. Тават Кристем Эртер Креса Саузе, Дитих Мидган Уацхада, Шесть Захал, Исат Цурия, Мовидес Дадалиос, Сицот Хлисхали. И пусть наша судьба будет Божий свет и Божья соль. Да, и чвени беди, ихос айс гмертис марили чвенши, да, а себе айс натели чешмарит и чвенши куидри. Пусть там, где мы находимся, будет всегда свет Божий. Да, и ксада чвен викнебит, да, винкопебит, хоболтвис ихос айс синатели чвенши. Знаете, даже бывает так, что человек, ну, какой-нибудь человек веры, допустим, он заходит, допустим, к людям, и сразу как бы светлее становится у людей. Როგორცაა ესეთი, ასე ვთქვათ, რწმენი, აი რწმენის მატარებელი ადამიანი, როდესაც შედის ხალხში, თითქოს აი გნათდება, უკვე ხალხი სხვანაირი ხდება. Какое-то доброе слово, какое-то доброе дело человек сделал, и сразу светлее душа становится у человека. Რაღაც კეთილ საქმეს წარმოაჩენს, რაღაც კეთილ სიტყვას სიტყვის და უკვე ადამიანთა გულებში რაღაც სიამოვნება იგრძნობა, ანუ ის ნათელი შეიგრძნობა უკვე მისგან. И сам этот свет, по идее, это и есть сам Иисус Христос, потому что он есть свет, просвещающий всякого тьму. Да тава да ес синатли ჩვენში, ეს არის თავად ჩვენი მაცხოვარი, ქრისტე იესო, ვინაიდან მათქვა, რომ მე ვარ ნათელი ცუთისოფლისა, რომელიც გაუნათებს ყოველ ადამიანს. И когда мы признаем свои грехи, признаем себя грешниками и признаем Иисуса Христа святым, праведником, умершим за нас, и мы принимаем эту жертву, мы начинаем жить жизнью его. Да როდესაც ჩვენ ვაღიარებთ, რომ ვართ ცოდვილები და ვინანიებთ და ვაცხადებთ, რომ იესო ქრისტე, ასე ვთქვათ, გვჭირდება ჩვენ, ამ შემთხვევაში ის პატიობს და ცვლის ჩვენ ცხოვრებას. И когда живём жизнью с ним, его жизнью, то этот свет он светит тогда через нашу жизнь. Да როდესაც მისი ცხოვრებით, ანუ მასში ვცხოვრობთ, მისით ვცხოვრობთ, აი მაშინ ეს სინათლე, ასე ვთქვათ, აღავსებს ჩვენში. И в Библии говорится, тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы люди видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего небесного. Როგორც წმინდა წერილში წერია, ასევე ანათებდეს ნათელი თქვენი ხალხთა წინაშე, რათა ისინი ხედავდნენ თქვენს კეთილ საქმეებს და ადიდებდნენ მამასა თქვენსა, რომელიც ზეცაშია. Вот, а тогда, когда наша жизнь, она, знаете ли, мало огня, в ней мало света, мы можем просить Бога, чтобы Он этот свет прибавил в нашей жизни. Მაგრამ როდესაც ჩვენ ცხოვრებაში ნაკლები სინათლეა, ნაკლები აი ეს რწმენა არის, ამ შემთხვევაში ჩვენ შეგვიძლია ვებედროთ უფალს, რომ აი ეს ცეცხლი, აი ეს ნათელი მოამატოს ჩვენს გულებში, ჩვენს შინაგანში. Бывает в жизни верующего человека, что бывает в жизни верующего человека, что как бы кажется, уже угасает наш. Хандахан ისე არის ხოლმე მორწმუნე ცხოვრებაში, რომ თითქოს აი ეს სარწმუნოების სინათლე ხანდახან ქრება. Но мы должны знать, что Господь всегда рядом, Он близко. Маграм чем полотвис у нас гвахсо здесь, а с этим моментом, что упали чвентана, упали ахло. И Он помогает нам. Да и жгвэх мареба, шегвэцэ вачка. И часто Бог помогает через друг друга нам. Да, хшират хмерти гвэх мареба ушвало тэртман эцэ, ну, адамианис мешу. Потому что бывает, к примеру, допустим, если один огонь угасает, другой угасает. Но если вместе мы вот свои огоньки соберем, то уже большой огонь получается. И мы загораемся друг от друга тоже. И себе როგორც აი ერთი ხანძარი, რომელიც უკვე ქრება და ის მეორე ხანძარი, მაგრამ თუ კი მას შევატყუპებ და აი ესეთი ხანძრები შეტყუპდება, ასე ვთქვათ, იქ უკვე დიდი ცეცხლი წარმოიქმნება. И в Библии говорится, что если соль потеряет силу свою, её она негодна становится, её выбрасывают вон. Да, а себе წმინდა წერილში გახსოვთ, რომ წერია, თუ მარილმა ძალა დაკარგა, ის აღარაფერში გამოდგება, ის მხოლოდ გარეთ უნდა გადააგდო კაცთა გასათელად. А пусть Бог благословит всех нас, каждого из нас. Да, и гмертма, поняла, что это гани, гвакуртхос, и пусть свет Божий, и соль Божий будут нас, верующих. Да, и гмерти синатли, да, гмерти смарили, полотвис, и хочет сгулевши. И очень важно, чтобы свет наш, он зажигался именно через Слово Божье. Да, поняла, зем тавари, рацарис, ром, а и синатли, да, чвенши унаинтос, эс холот, гмерти ситку, и смешу обиту на хдерудес, а и мис сапудзвозе у на хдерудес. И чтобы соль наша не теряла силу, тоже, опять-таки, обращаться к Слову Божьему необходимо, Бог, так, к Библии. Ром, чвени марелис зала, а себе гаму и хатэ боди симаши, родесац ми умартал туда, о вот вис шехе багуак Библия становится. Потому что очень много людей верят, порой мы по-разному, значит, и священники порой учат по-разному даже. იმიტომ რომ ხანდახან ადამიანებსაც კი სხვადასხვანაირად სწამთ, ხანდახან მამაობები სხვადასხვანაირად ასწავლიან. Мы слушаем людей, уважаем людей, но в первую очередь должны уважать и слушать Слово Божье.
Чрезмерно патив сам цем хаос усмет, маграм упервелес полисе пативи уна мивагот хтис ситпас да хтис ситпас уна усмет. Потому что это как свет перед нашими ногами. Винайдан ситпа и хтис арис витарца лампари чвени пехтатвис. И я Бога благодарю за Слово Божье, что есть оно у нас. Там има дуба цира в мерц, миси ситку испис, ромелиц, чуем благ. Иначе мы могли бы не знать, кто такой Бог, что он от нас хочет вообще. Винайда нам ситку из гареши, чуем аргуэцо динеба, ту вина в мерти, расурс мас чуенган. И также говорится, что это слово, оно будет судить нас. Да, нас эвец эрия, ром, а ес ситку аптиса чуем гангвикит хаус, да, я мит гавой самартлеп супар. И что потом не говорить, вот, а мы не знали, а мы не ведали ничего. Да там мере я равен ку асброй чуен арапери арбицодит чуен азе так гаунатлебелები ვიყავით ამ საკითხში. Мы должны изучать это слово Божье. Амитом чуен уна виყოთ განსწავლული ღმერთი სიტყვაში. И сам Иисус Христос сказал, что блаженны слышащие слово Божье и исполняющие его. Винайдан тават мацхов арма тква, როგორც გახსოვთ, ნეტარნი არიან, რომლებიც ისმენენ სიტყვას ღვთისა და აღასრულებენ მას. Аминь. Аминь. А еще мы помолимся друг за друга. Я буду молиться тоже за вас. Меня себе вило церкви Куинтвис. Вот, и с удовольствием благословлю вас. Съемовне бить так вот церкви Куин. Вот, и на основании Слова Божьего опять-таки. Радкома, у нас есть гмерти ситку и сапудзвили данных неба, если вы с вами. Когда мы молимся, то мы молимся верой в то, что Бог сказал это делать нам. Та родесас чуем влоцулобт, чуем асеве сарцмнуебит влоцулобт, винайдан вицит миси ситквидан, ро гмертма гвитхра чуен асе мовикцет да гаварит. К примеру, говорится, что если кто болен, он может позвать служителей церкви, и они помолятся за него, и Господь, он помилует человека, спасет. Ай, рогорц Якобис эпистолеши церият. Арис ткен шорис вин миават, моих мос экклесиис хуцесни, Зети схеби тилоце бен мас, упалиц амуакенес, да турам судва чауденья, миетерева мас. И Библия говорит там, что мы должны, когда молиться, то мы должны просить у Бога, если просим, то Он просит на добро. Да, асеве родеса чуем влоцулобт, гмерти синеши, раткма уна втховат мас, маграм эс садховар, уна икос кети или садховар. И должны прощать других людей, когда мы обращаемся к Богу. Да, асеве видре гмерц мохмобдет, чуен оватвис уна в патиобдет схуа адамиенепс. Чтобы Бог нашу молитву услышал и ответил на нее. Рата упалма шеис минус чуэни улоцва, да гуи пасухос чуэн слоцвазе. И Бог учит нас в Библии очень многому о молитве. Да гмерти дзалиям бёрз гуас цаулис лоцва шесахе Библии смешил. Он учит нас, чтобы наша молитва была искренняя. Из гуас цаулис да гуи уни бару чуэни лоцва уна и после царпели. Чтобы это не было на показ просто перед людьми. Роэс аруна и после мочуэне бити лоцва рата халхма да гуи нахос. Поэтому Иисус Христос учит молиться нас отдельно дома, вот закрывшись дверь, один на один с Богом. А я митом азгуасца, у лиси есо кристе им лоцу исто тахсеру лапаракопс, ро чума ту на шеху иде лоцу исто тахши, да да пару ши и лоцо. Ну также в Библии говорится о молитве общей, когда мы собираемся вместе на молитву. А сэ в Библии гуасца, у лиси саэрто лоцу, асро родесац викрибе бит да эрто бливат в лоцу лопт. И в Библии говорится, когда мы молимся вместе, мы должны соглашаться молиться о чем-то. Да, Библия себе говорит, у него родился чуен вицка, это ртоблив лоцвас, чуен нашел там, где это лоцвас. Потому что где двое или трое собраны во имя мое, Иисус говорил, там и я посреди них. Винайден мацхо арматкос, а да цори да сами, чем и сахели, чем и крибебам, и мачори сварда матанвар. То есть мы собрались сейчас в этом поселке, в этом доме, но мы собрались не просто в этом доме, мы собрались во имя Иисуса Христа. Чуен ехала раткмауна шевикрибет, а ям дасахлебаши, а ям оджакши маграм. Чуен убралотки аж шевикрибет, чуен Христес сахели шевикрибет. Потому что церковь Иисуса Христа это живые люди, это христиане, это наши сердца. Винайдан Христес экклесия, эсарис соцхали адамьянеби, ану из адамьянеби ромлевиц Христес сахели тигрибебия. Вот тут опять напомните грузинского священника современного, который говорил об этом как раз, что мы храм Божий, что мы люди. Феодор Гигнадзе. Да, Феодор, вот скажите вот это тоже. О, Рогорца и Мемоухевиро, Феодор Гигнадзе, Винцицит, Исицит Лапарапопса и Родесац Эхевам, Темас Экклесиас, Родесац Халхиамовса, Экклесиаши Цауэди, Экклесиидан Камуэди, Екклесияши მივდივარ, ის ძალიან კარგად და სწორად უდგებ ამ საკითხს და ეუნება ასეთ ხალხს, ეკლესიაში ვერ წახვალ, ვერ შეხვალ და ვერ გამოხვალ. რატო? იმიტომ რომ ეკლესია თავად შენ ხარ. იმიტომ რომ ღმერთის სული მკვიდრობ შენში, ანუ ეკლესია ეს არის ხალხის კრებული, ანუ რომლებიც ქრისტეს სახელით იკრიბებიან.
И вот... Okay. И вот тот, этот священник, Феодор Гигнадзе, он очень мудрый священник, по всей видимости. Я не знаю его лично еще, но он, видимо, очень мудрый человек. Мерат мауна арбицно по Феодору Гигнадзе с маграм, а я кедан этхоба уро брдзени адамьян ярис. Потому что он рассуждает так, как говорит Божье Слово, Библия. Винайдан лиги иссе пикробс да азронепс рогурц амас Библия лапарамс. И апостол Павел пишет в своем послании в Коринф, разве не знаете, верующим пишет, разве не знаете, что вы храм Божий? Та Павле моцикулиц церс коринфелюс, ну туарици тром тхуэнахар тхутистазрю. И как поселок называется? Церувань. Церувань, да? Вот и сегодня и апостол Павел говорит также к верующим здесь, в Церуване. Тасеве Павле Моцикулиц деса Эуне Бахал, Саяк Церувань, Чингивес Интерес. Что разве не знаете, вот жители Церувания, что вы храм Божий? Та Павле Двеса Цамос, ну туарицит Церунис Мосахлено. Ром, ткуэна харт хутис соцхали тазреб. Или жителям Тбилиси, или жителям Ростаби, или горе, неважно. Ангина Тбилиси цхоребы халкистус, ан Руставши, нишнелу бара. В Грузии много храмов таких каменных церквей. Сакартулоч дзалиам беури тазреби ярис, асэфхат, квит ашене буле. Намного больше, чем в Украине я видел. Упромети витри Украина ширис. Но храм Божий – это живой человек, живые люди. Магам тазари хутиса и сари цоцхали адамьяни, цоцхали адамьяни. И сегодня собрались мы здесь, мужчины и женщины, вместе с верой в Иисуса Христа. Винайдан дрешчуэн акше выгребет рогорц мамак ацеби, асе викалеби, Иесо Христе сердце менис мешу обиче выгребет. И сегодня сам Иисус Христос, Он здесь среди нас. Давад Иесо Христе арис вихла, чуэн шолис. Если свет вашей жизни как-то гаснет, и вы чувствуете, что как-то темновато в вашем сердце, вашей семье или вашем будущем, как-то темновато все выглядит. Та тут кое надхов труа, и тут кое шинаган, шиис натели, синатели, рагац найдат курева, ан ткуэнс оджахши курэба и санатели хутиса. То просите Господа сегодня Иисуса Христа, чтобы Он зажег больше ваш свет, чтобы Он жил в вашем сердце и освещал вашу жизнь. А кедан гаум динарет ткуэн ауцилабла тунат ховот Иесо Христес, роман кулау агартос ткуэнс гуши и сарцмунойба и синатели. И вот я говорил о свете и говорил о соли. А имя вилапаракли нафилзец да марилзец. Если чувствуете, что ваша жизнь сегодня она пресновата, и ваше будущее пресное, и может в семье как-то безвкусно как-то духовно, то просите Господа, чтобы Он сегодня осолил вас, чтобы соль Его была в вас. Ара на гемору афаргачня. А амшем тхуваши че гидзлият юлоцот рух. Мертма даамарилос, ткуэни цхоуреба, ткуэни оджахеби, ткуэни мумавали даамарилос. И сам Иисус Христос сравнил себя с хлебом жизни, живым хлебом. Да кристема тависи тавиши, я дара цоцхалпуус. Здесь в Грузии очень вкусный хлеб делают, пекут очень вкусный. Ак сакартвелош дзалиям гемриел пурс ацхобен. Я просто очень, ну, очень доволен этим хлебом. Дзалиям момецор на эспурию. Когда это на ваши, они горячие, прям их рвут и едят, значит, они прям, они и пахнут вкусно. Родеса заем цхел лавашепс гаглиджау энда эгрэвич амен, эсэти суницак дзалиям гемриел. Даже один лаваш просто съешь, и уже, да, как бы, вкусный наелся. Это лавашский шейчам, а я да упой на порванный вас казино. И сразу как-то веселее становится как-то. Да упой на нас хасет из гетсулеба упрока и хасет за хат. Мы добрее становимся. Упро с кетилеби ухуда бит мере. Хотя женщинам удается даже голодными быть добрыми почему-то. Тунца калепи рагац на ират ахер хеберум шиуребицки кетилеби ариан хоме. Я не знаю, как им это удается вообще. Не арвизи рогур ахер хепту вам нас калепи. Но мужчину обычно нужно поесть, чтобы быть подобрее. Маграм кацебма уна дауна предиторуцо так кетилеби гавхтит. Но всем нам, когда Христос приходит в нашу жизнь как хлеб, Он добрее нас делает всегда. А себе Христос, рогор сицоцхлис пури, родесац модиш чуэнс цхоребаши, чуэнс шинеганши, а из кетилебс, ану кетилат гардавку ниш чуэн. И как для нашего вкуса, для нашего тела хлеб, так для нашего духа это сам Иисус Христос. И себе рогор чуэн из хеулиствис, и себе рогор чуэн из сулеписатвис, а из пури, а из тават Христе Иесу. А еще Иисус сравнил исцеление, допустим, тоже с этим хлебом.
Да Христем, асеве ганкурнебас это миусадага испули. 2000 лет назад, когда Иисус Христос там в Израиле, Он исцелял больных людей, Он это сравнил с хлебом, который Он дает людям, своим детям. Ориента сицели сука, родесас мацховари курнал да халкс, ман тависи тави асеткот пуршия да. И Он говорил, что если мы просим Отца Небесного во имя Его, во имя Иисуса Христа, Он даст Духа Святого нам и даст благо нам все. А первое благо это как раз здоровье и исцеление для нас. Да, ман такова, ту чуэн втховт гмельц, да втховт им сикетес, гмельти ромелицарис ганцем и сикетиса, мокцем сулицминдас. Раз чуэн твисарис сикете да курнеда. Даже неверующие люди это знают, что когда друг другу что-то доброе желают, они в первую очередь здоровье говорят. Если вы просто Адам я не могу видеть, ходят мне с радостью радости усурует, первый раз речи усурует, джам тело. А потому что даже люди далекие от Бога, далекие от веры, понимают, что если будет здоровье, то как бы счастье будет у него уже, у него все будет. Если бы Адам я не залил шорсы по смерти с гармонием, когда мы сис ром товария джам тело было и хос, то до начала куда перекнем. Я знаю в Киеве одного человека, я бывал у него в гостях, и у него большой бизнес. И вообще видите, эти Адамяне, румяне, Роман сейчас диди бизнеси. И у него свой большой ресторан. Там, дорогой ресторан очень. Там у нас сакутари ресторан, как мы взвирать гребный ресторан. И этот ресторан почти в центре города. Ну, в центре города находится. Ромелиц Мдебареок Скалакис центре. И большое место занимает, видное место, там много гостей всегда. Цалиан Халфмараулуба Хомейк. И там очень вкусно готовят тоже. Очень вкусно. Там европейская кухня, украинская кухня. Да, залем Гемриэль Сачмелев сам за ДБН, Арис Рубурс Европоли, а себе Украину и Керцев. Он очень много платит поварам, он взял дорогих поваров из Европы, которые готовят ему. Манда и Кирова, Оля Зисаук, это сам Заре Улеби, Ромлевиц Европи Данари, а Залиан Диттанхевс, ух ты смат. И он, как бизнесмен, как хозяин этого ресторана, иногда гостей приглашает, как раз и угощает. И я тоже был один раз там, я, даже не раз уже. Да, Залиан Хшират, а сам такой, мой пати Жепсхом из Тумрат Хаоса, Гаум Мастин Злева, да, Мец, а сам такой, выехал я в ресторан. Но есть одна проблема. А грам, Арис, это и проблема. Это человек верующий. Если ну, он пришел к вере. А Святой Мурцмуни. Но у него еще проблема со здоровьем серьезная. Маграм масак джамптело без проблем. И гости сидят, и им ставят мясо, ставят рыбу, молоко, ну, все блюда ставят перед ними. А перед ним только каша, и то есть все очень простое совсем. Потому что он не может есть, у него нет здоровья есть. Ни мясо, ни рыбу, ничего нельзя ему есть. А ну роды сейчас тум реби модиан, залиан зурпас, сачмал даула гипс, теузе улоба, хорце улоба, маграм. Твитон ам хвела перс верчам, сарше или ба, джам тело би нам гамам дина, это титон рагас кашеп зада занесет, мокр зале бу сачмал смирит. И он говорил, что когда, значит, знаете ли, было здоровье, не было что кушать. Да, и сам вот, ай роды сейчас джам тело бам конау, машин араперим конару меджамо. Теперь много есть, что и поесть, покушать, да, но нет здоровья, и это все есть. Маграм эхлакуэля перимакру чаму, маграм вэгара чаму, имитуру цаак джам тело вагара маку. Это как в том фильме, там, «Кавказская пленница», да? Имею желание купить козу, но, вернее, имею возможность купить козу, но не имею желания, да? Ну, вот сам пьем чирва, Кавказ сиур твой хали. Ром мак сурвили и до сахли, маграм ще садзле блюбо арама ходим. Мак ще садзле блюбо, маграм сурвили арама. И там такой тост он предложил, да выпьем за то, чтобы значит, наши желания совпадали с нашими возможностями. Да машин их садрик зелу дали, ану давли это им из твисурова. Та чуя не сурвили бида, ще садзле блюбо бида, им тхой серт маницу. Вот и на самом деле, когда есть здоровье, то человек он счастлив. Таратхмана, родился царь из Джамфилова, Адамьяни Бетнири. Но если он не здоров, то он ничему не может порадоваться даже по-настоящему. Да ту Джамфилова Арак, Адамьян, сын Абдюлеши, асити Адамьяни Вегар Хару Бенхом, Яну, Ару Хави Адамьян. Даже если у него хорошая машина, хороший дом. Не ухедава ты мисак, что либо Кайман Канна Кундес, Айсах. У него дети и жена, и все хорошо, но если нет здоровья, он не может этому полностью порадоваться. Он сош любит сапаус, бауш любит сапаус, маграма и срулис и харулит вер харулис. И Бог это знает, и он создатель наш. Так мерт моя сицис, вина и там не сад, что они чем мухми. И поэтому он сравнивает исцеление с хлебом, который он дает своим детям. А мы то мацадарепсис ганкурнебас, а им пурс, ромели пуритац,
И говорится, что если мы, земные отцы, будучи злы, можем давать даяние благие детям нашим, тем более Отец Небесный. Рогож церия, тут чуем боротеб мавици, в кетел там мисацем там мицема, чуем и шуиле бисатвис. Метадре, зе цири мама мисцем сикетес. По сравнению с Небесным Отцом, мы земные отцы злы. А ну, зе цири мама стан шедареби, чуем ми цири маме би, боротеби, боротеби. И Бог, Он благой, Он человеку любивый, Он любящий. Так мерти арис кетели, мерти моцхалия, кат мокваре мертия. И мы сейчас будем молиться и благословлять Бога, благодарить Бога и молиться друг за друга. А мы там что нехала вилоцепт эртманидзе вакуртхэт хэмэрц. Мы помолимся за вас, но помните всегда, что мы должны молиться друг за друга и молиться вот искренне перед Богом. Чуэн ратхмауна эртманидзе уна вилоцулобдэ, тапа вот из гуахсобдэс, ром чуэн вилоцуауна кос царпели. И в жизни моей, как священника, как служителя, были чудеса, было много чудесного, интересного. Да, чем схоребаши, Роберсом, худеон сахури схоребаши, дзалиян, беури састауле, бида саинтересомом интервью. Порой были чудеса, о которых я вот не скажу, что это, ну, и верится, и не верится. То есть, ну, Бог сверхъестественно совершает чудеса даже. И с эти састауле, бидски, хоро, метитон армеджиран састауле, бис, и с эти зебуне бриви састауле, би, очем схоребаши. И Он прощает грехи наши. Искупает чуен содуэпс. Исцеляет болезни. Кур нас чуен снеулебас. Освобождает нас от небожьих зависимостей таких вот. Да гвантау исуплепс аймарас тори дамук и дебулебебисаган. И написано, что Иисус Христос вчера и сегодня и во веки тот же. Тогда царилеро Христе гушин да дрез да укунисам да игивия. И сегодня тот же самый здесь посреди нас. А мы там Христе чуен шорис игивия Христия. В Украину приезжал один человек. Известный. Украина черты Чернобыль Адамен и Чамовида. Он евангелист, он проповедник Евангелия, Слова Божьего. Изарис Махарубель Адамен и Ромели Сахарева Скадагепс. Он был раньше мусульманским священнослужителем, Мулой был. Из Адреихо, мусульмани, Молаихо. Он 29 лет проработал в мечети. Оздац храце лица Дим Сахура мечечи. Человек, он уже пожилой уже. Мохуцикаци его. И уже много лет он уже христианин и проповедует Слово Божье уже. Будучи старым, но он проповедует активно Слово Божье. Да, асетку от мрава ли целис гамвалу баши укве кадагебда Иесу Христе сахаребас. И он тоже рассказывал, что однажды он просто возвал и к Иисусу Христу возвал. Да, манас мухвару эртум шуньер твес Христе самову хумамай. Потому что ему было очень тяжело, а его один знакомый, он сам чернокожий, африканец, значит, его знакомый, христианин, он говорил, что тебе будет тяжело, вспомни, что Иисус Христос не просто пророк, а Он Спаситель. Вспомни об этом. А ну, родесац из мусульман, и он сказал, да, христиане мегубари, ромелиц холотвисе у него, да, и родесац гаги чирдебо, моухме Иисус Христос, да, из ауцилебла чегецева, да, гехмарибо. И он, находясь на молитве, он вспомнил об этом, ему было очень тяжело, и он возвал к Иисусу, он сказал, Иисус, если ты не просто пророк, если ты спаситель, спаси меня, мне очень тяжело сейчас в жизни. На тави сертер ты лоцу ваши роды сацис робурс мусульмане лоцулов, да мазга ахсен, да эситхови, да Иесо Христес мимарта, да утхрав, Иесо тушен холод цинат цармет коллегиара, хар асебе упали, ктхов машинро шемецио да дамехмару. И он сказал, что в тот день ничего не произошло чудесного, казалось бы. То есть он не исцелился, он был тяжело болен. А ну им дрес канса кутре пути арапери армум хадара, им дрес родеса цивилца. Тумца дзалиян серьезули амантропобити хоше пробили. Но он говорит, чудо произошло какое-то внутри меня, говорит. Маграм сасцаули мухта, рагат сасцаули чем шинаганши мухта. Потому что он признавался пред Богом и обращаясь к Иисусу, признавался в грехах своих, и он очень сожалел о них, и просил прощения, и получил такой мир в сердце, который никогда в жизни не ощущал раньше. А я молодцы шедегат, манигзну, и с этим шуйдова, тавис шинаганши, тавис гуши, румелиц, телец хоре без гамолобаши арубдзинья. И вот настоящая свобода, настоящее прощение, оно во Христе Иисусе. Да, и чешмарит и тавис уплеба, да, митевеба, арис Христе Иисуси. И он получил прощение своих грехов. Да, ман ми его цоду без патиеба. Он получил мир в свое сердце. Ман ми его шуйдова, тавис гуши. А потом было бы чудо в его теле.
Да, я мисмере его сасцаули мисхеуш. Через несколько месяцев он был полностью исцелен, абсолютно исцелен. Да, рамотиними твеши и абсолютурат его гаджан сахебули. А у него был рак, и он по всему телу уже шел, у него метастазы были по всему, как они шесты. Маски бокона, да, кипо с метастазами, тлен схеуши и хоас, это вот габркуевули. И все ушло, и врачи не могли найти даже ничего в его организме. Да, пактюрат, пэллапери, гакра, да, экимеби, патара мисхалсацкий верполулопнен и мамантхопим сам мисхеуш. И он вообще сам, его родной язык французский. Миси, а с этого чоблиулиена, прангулиена, арис. Он родился в бывшей французской колонии в Африке. А ну, африкаши дайба, да, родисацик, прангули колонии, колонизация его колония. И он учился во французской школе. Да, и саулок, да, прангул сколаш. И он рассказывал, что он достал Новый Завет на французском языке, Новый Завет, и стал читать его тайком. Да, и с хвебода роман ищева прангулена зе ахалиахтмата чумат китхулом да ямцейбис. Он понимал, что его коллеги, вообще его, те, кто его знали, они его осудят, если он узнает, что он читает Новый Завет. Винайдан манитсо да ро миси мегобреби туки гайгебден ано ис мусульмани мегобреби да коллегеби ауцилеблат дажджитнен мас ро амцикс китхулоба. Но ему было интересно узнать, что же говорится вообще вот в Евангелии, в Инжиле, да, значит, именно об Иисусе Христе. Маграм ас ძალიან აინტერესებდა თუ რა ეწერა ახალ აღთქმაში იესო ქრისტეს შესახებ. Что знают христиане, что не знаем мы, как мусульмане? Ему интересно было узнать это. Да, мас ძალიან აინტერესებდა თუ რა იციან ქრისტიანებმა, რაც ჩვენ მუსულმანებმა არ ვიცით. Почему мы не знаем Иисуса как Спасителя? Да, ის რადგანაც რომ ჩვენ მუსულმანები რატომ არ ვიცნობთ ქრისტეს როგორც მხსნელს? И он стал читать Новый Завет, и он уверовал в Иисуса Христа уже так, как говорится в Писании уже. Да, როდესაც მან იშოვა ეს ახალი აღთქმა და წაიკითხა, მან ქრისტე ისე ირწმუნა, როგორც Христе его წარმოსახული და წარმოჩენილი ახალ აღთქმაში. Потому что Новый Завет написан ещё за 600 лет до Корана, за 600 лет. Винайдан ახალი აღთქმა იყო დაწერილი 600 წლით უფრო ადრე, ვიდრე ყურანი გაჩნდებოდა. И написали свидетели того, что произошло тогда на кресте, что Иисус умер действительно на кресте за нас. Да, ეს წიგნი დაწერეს უშუალოდ იმ მოწმეებმა, რომლებმაც თავისი თვალით იხილეს ყველაფერი Христос жварцмас да полаферит. И не только свидетели того, как Иисус умер, но и воскрес из мёртвых. Ромлебис моцмени икнен арамхоло жварцмиса Иесу Христос. Арамед родисац ис мкудрети тавда. Амис моцменис. Написано, что даже во время этого написания этой книги Нового Завета, даже ещё многие были живы, ещё те, кто видел воскресение Иисуса Христа. Да родисац воскресшего Христа я видел. Родисац ис цигни ицеребода, машин киде мравали рицхви. Жер киде цоцхали иqo, რომლებიც მოწმენი იყვნენ ქრისტეს კუდრეთით აღდგომისა. То, когда Христос воскрес, он ещё 40 дней был с учениками своими. Винайдан мацховари, როდესაც კუდრეთით აღდგა, კიде 40 დღე იმყოფებოდა მოწაფეებთან. И представьте, а через 600 лет вот Магомед написал, что с его слов написали, что якобы ему откровение, что Иисус не умирал на кресте и не воскрес из мёртвых. Та зармоидгинет, ай ам ყველაფრის მერე 600 წელი გადის. Модис Мухаммеди, რომელიც ამობს, რომ არა, ქრისტე ჯვარზე არ მომკვდარაო. Не через 6 лет, не через 60 лет, а через 600 лет. 6 და 60 წლის მერე კი არა, 600 წლის მერე წერს ამ ყველაფერს. А представьте, что люди могли вообще, как бы открыть для себя. Ай წარმოიდგინეთ, რა უნდა აღმოეჩინა მას აი 600 წლის შემდეგ. И поэтому Новый Завет это есть вообще Библия, это есть вернейшее пророческое слово. Да титон ახალი აღთქმას და ბიბლიას ეს არის უმტკისესი წინასწარმეტყველური სიტყვა. А что касается жизни Иисуса Христа, его смерти и воскресения, это свидетели очевидцы его величия написали. Да раз შეიძლება თავად იესო ქრისტეს მის სიკვდილს და მის აღდგომას ეს დაწერეს უშუალოდ იმ მხილველებმა. И написано, что никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Да, особо დაწერილია, რომ ვერავინ სხვა ვერ დადებს სხვა საძირკველს, რაც უკვე არის დადებული, რომელიც საძირკველი თავად ქრისტე იესოა. И написано, что всякий, кто призовёт имя Господне, спасётся. Да, დაწერილია, ვინც უფლის სახელს მოხმობს, ის ცხონდება. А в Украине я молился в одной больнице в Харьковской области за исцеление больных людей. Украинаში ერთ-ერთ სამათყოფოში, ხარკოვში, მე ვლოცულობდი ამათყოფ ხალხზე მათი განკურნებისთვის. И люди соглашались, принимали, говорили: "Да, батюшка, помолитесь, пожалуйста, за меня тоже помолитесь". Да, рад, мол, на мати танхмобит, ისინი ამობდნენ: "Диак, мамао, и лоцет,
И один человек сказал, за меня не надо молиться. Магра, между макацма митхрара, чем ты снуилась? Почему? Мы еще выгид хирато. Вот я как мусульманин. Да, ман такой, мы мусульмане. Я говорю, ну вы же в Бога верите? Магра, мы вот харит, еще чем хо, к цанску мельтись. Он, конечно, вот верю в Бога. Откуда он к цанску мельтись? Но говорю, поверьте сейчас и в то, что Иисус Христос, Он умер за вас лично. Да, мы вот харит, а и ирцмуны, техлару, Христа, это кое-то писать смогу, да. И что Он воскрес, чтобы вы были оправданы. И вот сейчас здесь Иисус Христос. Да, а с вами кудрати там, как не гамартлебис, то есть доехала Христа и Акариса. То, что Бог очень сильно вас любит, говорю. И всех нас очень сильно любит. Да, гмерц, шен залиян уквархару, да чуэн пуэлян укварвард гмерц. И он сказал, да, я согласен в это поверить. Да, ман такой, ай, мэй, танах мавару, я сверц муну. Я ему рассказывал об Иисусе и о том, как я пришел к вере в Него. Там ему укрыли нас, Христе шесахеб, да, и ми шесахеб турогор мовет имя сарцему нойбаш. У этого мусульманина были тяжелые, он татарин из Донецкой области, у него были тяжелые переломы. Мас залиан зиме мотахилю бебикона из татары его. И врачи сказали ему, что он будет всю жизнь будет, ну, хромать и будет инвалидом. Не сможет полноценно работать вообще. Да, я кимеби масему леботный ройс, мтели скорого, инвалиди дарчебо, да, но срула тис вегаргаеви. То есть кости срастутся, но будет уже дефект у него. Радкмана, дзулебище хорц не бодный, маграм, а дефекти дарчебо, да. Но было чудо, он был исцелен. Маграм, его сасцаули, из ганкурны були, из ганикурна. Он говорит, когда молитва шла за него, он говорит, что как будто бы тепло такое, как будто огонь какой-то вот в моих костях, во мне. Народисац ме лоцулобдио из мере амобдио, родисац кое лоцулобдито, чем ши рагаца и титкос цецхли шемодио дав, рагац и сети ситпо шемодио дав, чем схеуши. А то, что он был исцелен, это узнали потом уже, когда через некоторые дни, когда мне уже звонили уже оттуда уже один из служителей вот церкви, который был в курсе вот этих чудес вот, и того, той молитвы. А ну, а я он тоже там присутствовал. Ам ганкурне бишесахер, мер амодени медрис мере шематхобинес. Эртертман Будеон Сахурма, Румелис Асеве, Эстребода, да и Цода, Чеми координатор. Потому что Иисус Христос и вчера, и сегодня в веке тот же самый. Аминь. Меня там Иисус Христе Гушин, Дрезда, Укуни сам де Игивия. Да, слава Богу. И благословим деток. Асеру Баушев сас дал на цалт. Слава Богу за деток. Ты где был упас, Баушев, без твиси? Деткам сложно, конечно, там, может быть, сидеть долго. Рад к вам, на шелево матвей суртвули, я битхан сас един. Я уже соскучился по своим деткам уже. Без момента, чем и бабушек быть. Вот, и у меня шестеро детей. Мы все бабушек хаус. У меня три мальчика, три девочки. Сами города, сами дети. Вот, слава Богу. Вот в марте месяце у двух наших дочерей дни рождения. Эхла март из твоей, у Ургогоса, Экнева, Давады, Бестре. Одно исполняется уже 21 год, она уже большая девушка уже. Эрц, Усурдева, Уздаяки цели, Угодили Гогуа. Другой только 13 еще, но еще. Мы уроски сами ты еще Усурдева. И есть у нас самая маленькая, еще есть 7 лет только. Там улязы по таракошу, иди цвися. Вот, и Господь, Он благоставляет. И хочется, чтобы в детях наших, да, была вера, правильная вера, и чтобы люди возрастали, и чтобы они возрастали с верой в сердце. Потому что в этом мире очень много зла, очень много тьмы. Но в Библии говорится, что если мы наставим юношу в начале пути, он и в конце, он не свернет с пути с этого, он пойдет по этому пути. Аграм Библия считает, что все храмы дан вещи вагонет, роца гайзердева, машинецкий агадау, хоевск зидан. Но даже если в начале пути был неправильно наставлен человек, юноша или девушка, через покаяние, через Божье Слово, через Божью благодать, есть пути исправления. Маграм, ту сад спешиви аритна, а се авздили христианулат. Арсебоб сасеткат гамусавали акас, раткман арсебоб смонаннеба, арсебоб шемотриалеба. Потому что Господь в Библии говорит, что он может даже кривое, допустим, например, кривое дерево, он делать прямым может. Митру Библия шицерия, но хмерти я им арасцорое, устором асцороевс, гаасцорев сасеткат. Вот, и пусть Бог благословит всех нас. Асеро хмерти мадагнусы с полочкой тогда. Помолимся. Вот, 30. И попрошу Бога сейчас, прошу Господа от нашего Небесного Отца во имя Иисуса Христа, чтобы Он благословил нас. И молюсь на основании Слова Божьего, которое говорит еще следующее нам, что если мы возложим руки на больных, они будут здоровы.
авантропепс хелекс давас халки синигани бурнебиен. Это знамение, которое Бог обещал, чтобы оно будет сопровождать нашу жизнь верующих людей. Та есть арис нишани, ромелиц гмертма шекпирда, ром морцмунебис асети нишнеби, там деви нишнеби екнеба. Вот вчера такое маленькое чудо я видел. А я их кушин патали за 10 лет. Который, думаю, каждый из вас знает. Ромелис дарц мне гулял, понял, как это гамает. И в жизни мы это часто встречали. Да, в шире отхудеби там нас. Вчера мы обедали в таком хорошем ресторане. Чуэн... Рустали, кушали мясо. Чуэн вахш мобдит, этот ресторан шин. И, значит, рядом был столик, значит, там женщина с ребенком и мужчина. Это говорит за его калбатоны, бауштаны, что так остались. И маленькая девочка, ее, я так понял, зовут Настя, значит, она там кривлялась, ну, маленькая девочка совсем еще, вот такая вот там улица. Правда, дзалим патара бауфиру, умелися сатвати чхани водахом. Она игралась, вот, и тоже игралась так пальчиками. Анну из Гуэтамаши бодай. Вот такая, вот приветливая девочка. Цалян из этой лахи бауши. Ну и она опасность не рассмотрела и вот глазом так маленько ударилась, так, повернулась и ударилась вот об угол стола, где ее родители сидели. Маграмам тамаши с дросман суприз кутхэс чаму артхаэс туалис и она уже хотела заплакать. Там асуку это или лиундо, да? Потому что видно резко, внезапно и как бы неожиданно и, видимо, так, ну, больно. Дмитрий Рудзавиан, ты у меня ули его, да, у тебя дать мог дать полотен. И что сделал папа? Да, мама весьма ракна. Он очень добрый, видно, человек такой. Завиан, кефиль гаси его. Он сразу обнял ее, целовать стал ее, так, руки на положил, целует ее, значит, и вот, трогает это место, где она ударилась. Разбор на чай фу, так вот сына дау спал, муалдер себа. Вот, и вот что сделал поцелуй папы, и, значит, она не заплакала. Да, и ракна маме с коцином, ру, арски и пира бабушма. Вот, уже через минуту она снова бегала. А зиру, цу ты смели, висе удар был, да, лаву да. Вот, и даже неверующие люди замечают, да, когда там мама или папа, там, они обнимут, значит, там руки возложат свои, да, мы как-то чувствуем, что нам хорошо. А себе Адамиан Гридзинов, родесяц Азетба Чабр, мама чая хутеба, ану Баушу Гридзинов, родесяц мама чая хутеба, хелепс, мук и депс, им таки у него ладгилепс, и он лапер титко сгадис. И Господь нам дал такую заповедь тоже, что мы возлагали руки и молились за людей. Да, а мы то мы с гмертма мукца из цнеба, рата чуэнс хелеби да вас хат, Адамиан Гридзинов, да видо цотмац. И что мы это делали с любовью к людям. Ромес Ола Перегавак, это Сихвару. И тогда Бог обещает делать чудеса. Большие или маленькие чудеса? Да, я вам чем-то хочу, например, как перед Евором, Муахтен Саста Улепс, Дидеп Сазда Батар Саста Улепс. Аминь. Аминь. Да будет так. Да и по Сасе. Господь Святой, благослови нас сейчас. Мертвец Миндау Гуакур Телехва. Наш небесный добрый Отец, благой Отец. Чуенок Этиво, Зецеру Мамоу. Ты возлюбил этот мир, возлюбил всех нас. И ты отдал Сына Своего Единородного за нас. Отдал Иисуса Христа на крест Голгофский. Благодарим Тебя за любовь Твою. За кровь святую Сына Твоего. Которые мы искуплены от суетной жизни. Благодарим Тебя за силу воскресения Твоего. И Господь, благослови сейчас нашу молитву эту. Услышь молитву каждого из нас сейчас. И благослови не только нас, собравшихся здесь сейчас. Благослови, Господь, и весь поселок. Благослови, Господь, всех жителей Церовани. Благослови Господь, потому что Ты посылаешь свой дождь и на праведных, и на неправедных. И Ты повелеваешь своему солнцу светить всем и добрым, и злым. И Ты отдал Сына Своего за всех. И пусть в этом поселке Церовани пусть будет, Господь Божий, духовное пробуждение, Господь. Пусть Бога познанием наполнится и поселок, и, Господь, и вся Грузия. Господь, прилови сегодня хлеб Твой с нами.
дай гайзере ჩვენთან ერთად ჩენი პური უფალო. Господь, дай исцеление больным. Миеци განკურნება სნეულებს უფალო. Дай, Господь, надежду тем, кто потерял надежду. Миеци имеди им халкс, ვინც დაკარგა ეს იმედი. Дай любовь тем, в чьих сердцах она погасла. Миеци სიყვარული იმ გულებში, სადაც უკვე დაკარგულია ეს სიყვარული. Благослови всех нас. Даглоце ყველა ჩვენთაგანი. И ты говорил в слове своём, значит, нам общем ситуации, что возложат руки на больных, они будут здоровы. Ром дасхат хелепс авантхофებს და ისინი გაჯანსაღდნენ. И сегодня мы как ученики твои, да როგორ დღეშენი მოწაფენი, просим помощь нас, Господь, Духом Святым своим. Ктхоут ром, ктхо შენი სული წმინდით. Своим светом просвети нас. Шენი სინათლით გაგვანათლე ჩვენ. Своей солью осади, Господь. Шენი მარილით დაგვამარილე. Своим духовным елеем помажь. Шენი სულიერი ზეთით გწხე. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сахали. Аминь. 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 Давайте помолимся. Выйдите вперед. Вот цингам выйдите. Детки в первую очередь, конечно, детки. Дед Балшир. Балшир. Да. Слава Богу. Да. Вот, и, а можно переставить сюда камеру, да? Я потом покажу, я уже вот, в понедельник уже лечу в Киев. Ну, сейчас посмотрю, какой Киев семью принял. И обязательно расскажу об этой поездке. Да, у Целеблят мы уходи, а я чем поездка. И мы у нас вот, в церкви у нас будем молиться там за вас. Да, и как если я шить, что я делаю церковь, а у Целеблят. Будем благословлять вас. И наши священники, наши прихожане, я думаю, посмотрят эти видеозаписи. За чьи мы будем сахуребить, за чьи мы улицы нахавы на видео чанацерепс. Я стараюсь все вот эти видео мы тебя тоже на ютубе у себя на странице и на нашу церковную страницу выставлять. Да, есть видео чанацереп, я себе ютуб за твиттер хомэ. Потому что есть священники, наши священники и в Белоруссии, и в Румынии, и в России, в разных странах, и мы молимся вместе. И на этот человек пазму, дем сахуреби, Белоруссия, шиц, Румыния, шиц, да, спада, спакуэта, не в шиц, да, чё, не это бливот, но с лодком. А потому что земные границы, они не могут Бога закрыть от нас. Винайда на измити сазгуреби, а сет под гмерц, верчаму башоребен, чё, не сазгуреби. Потому что политики, они политики, у них свои там деньги, власть, гордость, но люди простые должны, на самом деле, просто Бога, обращаться к Богу и жить в мире. Политикосები არიან მათ არ ძალაუფლება ფინანსები, მაგრამ უბრალო ხალხმა ჩვენ უნდა ვიცხოვროთ ერთმანეთთან მშვიდობით. А за наши политики будем молиться, благословлять их, чтобы Господь дал мудрости, чтобы были не дела тьмы, а дела света, чтобы были. А ჩვენ პოლიტიკოსებისთვის კიდე ლოცვებში მოიხსენიებთ მათ, რათა მათი საქმეები, ასევე ნათელი საქმეები იყოს და არა ბნელი საქმეები. Дети, Бог любит вас. Вообще Бог мерзит თქვენ უყვართ. И Бог дал нам жизнь. Так мы это чем мы плачу косить отсюда. И благодарим Бога за детей, благодарим Бога за жизнь. Там одно басцирал, мы это больше без твиса, мы все с Христос. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос. Благослови, Господь. По благу Твоему. Пусть твои ангелы оберегают детей, Господь. Шем ангелы зима дают, они избавшие их. Пусть Господь милость твоя не оставляет их никогда. Да, то шем скалу бамарасудис дату сисим. И в слове своем ты сказал, что дети наши святые. Да шем сит пашьяму продают, кто не бавше бить сминда не биарьян. А потому что освящаются не молитвы наши, Господь. Раме ту ганит сминда биян, кто не лоцо бисмешу бит. Защити, Господь. Дай пары сим. В этом мире злом сохрани, Господь. А им бород сути сопелши дай пары сим. От всякого зла. Овели бород эбисак. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сахари. И благослови, Господь, не только детей наших сейчас, Господь, здесь, но и всех детей защити, Господь, благослови. Да, рам холод из бавше биакурте упало. Пусть они возрастают на радость родителям. А рамет ойла, рата гай зарднон, шоб лебис мосацон. Во славу Твою. Шени сахелис дидебис. Аминь. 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 Благословение Господь. Упамага курт. Да. Кай. Красивый детки. Слава Богу. Аминь. Да. И благодарим Бога за вас. Спасибо тебе, Господь, мужа всемогущий, благослови. Благослови, Господь. Упал в окошко, упал в окошко. Пусть твоя милость, Господь, не оставляет нас. Затащи нам скалу дома, а так ты я молю тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы к тебе не дзи, Иисуса Христа.
ты знаешь молитвы сердца, Господь. Пошли свой мир в это сердце, Господь Божий. Свой покой. Шеним шуйдобадац по во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сохрани. Благослови, Господь. Слава Даволсе. Боже, пусть Твоя воля исполняется, Господь. Аминь. Упорошенный небо абсолютно супорет. Во имя Иисуса. Иисус Христос сохрани. Благодарю Тебя за Твое здоровье, Господь, Ты даешь своим детям. Да молоба скатировал им джам тылобис писером, а сочин шулев садзле. Благоставляешь, защищаешь. Но Ты сатаку утхеб да и цалмар. Протяни свою руку целительную, Господь. Гамуито дешеним курна лихели. И прикоснись, да шея, чтобы и дух, и душа, и тело были сохранены и были. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сохрани. Аминь. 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 Благослови, Господь. Упало акульфе. Благослови, Боже всемогущий. Да, лоце упало. Пусть Твоя рука будет, Господь, на братья мои, Боже. Да еще не хели и чем с дзмазы упало. Благослови, Господь. Упало акульфе. Во имя Иисуса. Иисус Христос сохрани. Благослови, Господь, Боже. А сыр якут ты упал, да, вот сам. Прибудь с ним, Господь. И хал и мас там не хал. Пусть твои руки будут на Господь. Шен и хели и осы мас зе упал. И благослови дела руки, Господь. Да, акур комиссии сак мянула. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сохрани. Благослови, Господь. Акур. Благослови, Боже, всемогущий. Он упал на пусте. Прикосни, Господь, своей рукой. Шеха, шен и хели ты упал. Благослови, защити, Господь. Упал, дай цел и да, акур. Иисус Христос сохрани. Аминь, Павла, Гутхе, благослови, Боже, радуйте. Боже, и благодарю Тебя, Господь Божий, и за покаяние Божие, и за то, что готовится чем-то к отвещению. Да маду паскатирам, если сина нулись письмо на небе, то здоровым задбегами сигули на Твоби сад. Боже, и пусть Твоя воля исполняется в ее жизни. Да еще не небо, ах, смуда смесь схорываешь. Павла, дадуйте. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос сохрани. Пусть, Господь, Твоя рука будет на сестре. Да еще не хели осмазы упал. Во имя Иисуса Христа. Иисус сохрани. Аминь. Аминь. Благословляю. Аминь. Слава Иисусу Христу. Аминь. Дима упал. Да? Давайте. Вот какие симфонические у вас. Очень нравится пение. Очень, да. Очень нравится, как вот поют. Табзан. Табзан. Ține de a se toa, pur și ce voi vrea. Da, da, mă viță, ce mi-ți ar suri. Bilă mi-ți și capan, da, pe crebi. Da, da, i s-a cut rapan guri. Scoșeni s-a făcut, Cioar zemilor smulina, Dar s-i sluie. Șerce-n zgamor, Rugul dai tangina, Ezame, Dami-a pare, Mama, șerii sui. Шен хан модина, ух модрили, хелга модрили. Имили зети дар нам хуле, и дебит капсине. Da, it's a man. Da,
сердцем горячо. О, упало, рогор дали без кошени сафе, чуар земелу смули да да си смули. Жена швенска мору горда и данче да кинцаме, Амин. Амин. Прекрасная песня. Мне вчера перевод когда дали. Очень хорошие слова. Прекрасные слова. Да, слава Богу. Да. Спасибо за вас. Китхо би тугат. Ауис. Айми туга интересет. Если вопрос есть, то... Иоанне Сахаре бидан. Towards the bee, the Tavisos Dame Padido Globner, Jeshmarita, Jeshmarta Kyob Nevit Quay, Vince Ismes Chem Seed Webs, Mast Sams, Chem Mama Linebris, Da is Ukwe Aramitis Kankit was as Shedras was to Kutuka. Кардинал. Упое, сикоди лидер си тоа скоши кадавита. Да мајн елес, ај чуера, ти таме зазе. Упое, барт камарт леберби, да им комнатот од алт леберби тој пристигнеше сам чао, агар голисту рокоре. На хеј, да. Не се ми помисли. У сестри е спокрус. В Евангелие од Јоана написано, Исус говори, верующи в меня. Не сузится. Да. Ибо перешел от смерти да. в жизнь. Иоанна, 3 глава, да. Да, 3 глава. Да. Ибо перешел от смерти в жизнь. А неверующий уже осужден. Да. То есть вопрос, да. Значит, говорит, мы не будем более судимы. А если человек, он покаялся в своих грехах? То адамьянма муинанья там сицо дуды. Если... Нет, наверное, тоже сюда сяду. А давайте я... Не, давайте лучше здесь. Да. Нет, там уже посидеть. А. Вот. И если человек, он родился свыше... Кладомяне зайти нам еще. А рождение свыше – это чудо. Да зайти нам еще бы отмолвается с Саулия. Вот как рождение человека – это чудо. Если вы рубль царь, а там я не с Дабадеба, а если царь Саули. Мы все родились от наших матерей и наших отцов. Чего поля не дают годы, чего они еще близко. И каждый из нас это чудо. Да, вот о чем это гами, угой царь Саули. И Библия говорит, чтобы увидеть Царство Божье, и чтобы быть в Царстве Божьем, нужно родиться снова, по новой, родиться от Бога уже родиться. Да, Библия говорит, что это дает Дауинку, и дает Царь Сасупевели, Сачи Руарис, Хевахлаб еще, там Зецидан еще. И это происходит, когда человек осознает свои грехи. Да, из хадеба машин, а из шобадоба, зацеда, родисац адамьяни ахипов, ставит сотвепс. Но все, в принципе, понимают, нормальные люди, что мы грешники. Любой человек нормально понимает это. А ну, хуэлла нормалури, адамьяни хадеба ро, арис сотвеп. Нужно сделать очень важный шаг. Поверить, что Иисус Христос умер лично за меня. Да, арис гасакетебели, ауцилебели, набиджи, это вирца, муноро, Христе, чем твис, могла. Не просто, что убили его 2000 лет назад злые люди. А раубрало трубила сборотма адамьянебма из могли сурията сицилис. Не просто, что он просто так пострадал, ни за что пострадал как бы. А раис убрало трурагас убрало гневно из. А что он взял на себя в грехи мои? А раметис роман чем и цодуе бит уирта тавис тавс. И грехи всех нас. Да, поэла чвентаганис цодуе. И когда человек принимает эту жертву Христа, как за него лично принесенную, Народесац Адамьяни Хребулопс Иесу Христес, Рогорцем Схуэрпас, Ромелиц, Ушвалот Мистуисик наш. Обращается к Богу с молитвой такой. Да, Хмерц Мимартал Солоцвит. То происходит чудо, рождение свыше. А я вообще тхуаще хадеба зацидан шоба. Она у всех по-разному происходит, эта встреча. Эс схуада схуа гварат хадеба, куэлас цховребаш. Но рождается человек. Маграм, и шоба хелахла Адамьян. Я благодарю Бога за моих родителей, которые дали мне мою жизнь.
მე მადლობას ვწირავ ღმერთ ჩემი მშობლებისთვის, რომლებმაც მე ცხოვრება მომცეს. Но я больше еще благодарю Бога моего, что он родил меня еще раз, уже от себя, уже родил по новой. Агра მე ღმერთს მადლობას ვწირავ, რომ მე უკვე ასე თქვა ღმერთმაც მაჩუქა ახალი სიცოცხლე, რომ მე ღმერთისგან დავიბადე. Вот почему написано, что верующий во Христа не судится, но перешёл от смерти в жизнь. Ай რატომ არის დაწერილი, რომ ქრისტეს მორწმუნე არ განიკითხება, არამედ გადავიდა სიკვდილიდან სიცოცხლეში. Один из древних отцов церкви говорил, что человек до принятия Сына Божьего мёртв. ერთ-ერთი мама, ნეტარი ავგუსტინი ამბობდა, რომ ადამიანი ქრისტეს მიღებამდე არის მკვდარი. И когда мы принимаем Христа, то мы переходим от смерти к жизни. Амитом, როდესაც ჩვენ ვღებულობთ იესო ქრისტეს სიკვდილიდან, გადავდივართ სიცოცხლეში. Были тьмой, стали светом. Ვიყავით ბნელი, გავხდით ნათელი. И на суд не приходим. Да, со самартлозе агар мимдива. Не значит, что мы вообще не увидим суда Божьего. Эс имаски аренчнов сайртут ар вихилот хтис самартлозе. Мы на суд все придём. Хтис самартлозе ყველანი წავდგეთ. Но мы не придём как подсудимые на суд. Маграм со самартлозе ар мивалт როგორც მსჯავრდებული. Это суд будет страшный суд. Эс იქნება ძალიან საშინელი სასამართლო. Даже Библия говорится, что небо и земля попытаются убежать от престола, от сидящего на престоле и не смогут, не найдётся им места. Да Библия шицерия, что сац да мицац ки ецდება гаიქცეს мисган винс тахтзе არის დაბძანებული. Миси დიდებული ისა. И будут открыты книги. Да იქნება გადაშლილი წიგნები. И будут судимы люди, все поколения людей, начиная от Адама и Евы, значит, до последнего поколения по написанному в этих книгах. Да абсолютно, ყველა თაობა იქნება განკითხული ადამიანის და ევას ევადან მოყოლებული ბოლო თაობამდე, ვინც მოესწრება იმ პერიოდს. Но ещё одна книга будет открыта. Маграм კიდე ერთი წიგნი იქნება იქ გაშლილი. Это книга жизни. Ეს იქნება სიცოცხლის წიგნი. И кто не записан в этой книге жизни, да винц им циклში არ აღმოჩდება, ვინც იქ არ იქნება ჩაწერილი, у них нет шансов, они погибнут. Ай мата аранайри шанси ара, ისინი წარწმდები. В эту книгу могут быть вписаны только те, кто пережил встречу с Богом, духовное возрождение своё. Ай им циклში მხოლოდ ის ხალხი იწერება, რომლებიც ღმერთ შეხვდნენ თავიანთ ცხოვრებაში, ანუ ай განიცადეს უფალი. В наше время, в новозаветное время это принятие Сына Божьего Иисуса Христа и его жертвы. Да ჩვენს ასე ვთქვათ პერიოდში ამას ჩვენ ვეძახით აი ქრისტეს მიღებას. ქრისტესთან შეხვედრა. И все люди явятся на суд. Да ყველა ადამიანი წარდგება სასამართლოზე. Но одни люди явятся на суд как подсудимые. Маграм ზოგი ადამიანი სასამართლო იქ სასამართლოზე იქნება როგორც მსჯავრდებული, другие как его свидетели. Зоги როგორც მოწმენი. И те и другие будут волноваться. Маграм ორივე მათგანი იქნება ასე თქვით აღელვებული. И многие будут в ужасе, потому что судьбы миллиардов людей будут решаться. Винайдан миллиардობით ადამიანის беды გადაწყდება იქ. На любом суде, даже вот если судят одного человека, то люди волнуются. Даже если они не виноваты, просто присутствуют там, они волнуются. Даже если просто свидетели, они волнуются. ისე როგორც ადამიანურ სასამართლოს რო დაესწრო, შეიძლება მსჯავრდებული არ იყო, მაგრამ რაღაცნაირად განიცდი, რომ ვიღაცა იქ განიშჯება, ხო, სასამართლოს. Но волнение подсудимого и волнение свидетелей это разные волнения. Маграм აი მსჯავრდებულის განცდები, სულ სხვა განცდებია, მაგრამ და მოწმის ანუ იქ ვინც ესწრება სასამართლოს პროცესს, მისი განცდები აბსოლუტურად სხვანაირია. Тем более, если подсудимый знает, что у него шансов никаких, судья не подкупный и что у него самое страшное наказание будет. Митуметес родесас ბრჯავდებულმა ისის, რომ მოსამართლე არის სუფთა ადამიანი, მას ვერც მოისყიდა, ვერც არ იყიდება ეს ადამიანი და ასე ვთქვათ, ძალიან მკაცრი განაჩენი იქნება. И обратите внимание ещё на что. Маграм ყურადღება კიდე ერთ რამეზე გამო. Это очень важное место писания. Ეს არის ძალიან მნიშვნელოვანი ნაწილი წმინდა წერილის. Слава Богу, что сестра размышляет об этих стихах. Это очень важная Библия из Библии. Мадлоба ღმერთს, რომ აი ჩვენი და ამ საკითხებზე ფიქრობს, ეს ძალიან მნიშვნელოვანი საკითხები Библии. Там написано, что верующий уже перешёл в жизнь вечную. И წერია, რომ მორწმუნე უკვე გადავიდა სიცოცხლეში. Не перейдёт тогда, а перешёл уже сейчас. Ара момавалში გადავა იქ, арамет ахла, ах უკვე გადასული არის. И ещё написано кое-что, что написано, а неверующий уже осуждён. Так и ერთი რამე წერია, რომ აი ურწმუნოები უკვე მსჯავრდებულნი არიან.
То есть уже суд уже совершается и здесь на земле определенный. А ну раз гаркуэулат, са сама клуб и апес рудеба. Вигацам жауде булия укуе, вигаца укуе ситуацию всегда суд. В 88 году, когда я начал свое служение в православном храме, это было в России, в русской православной церкви в России. Вот мы здорово цел, что родился с Ледавицкой, русячи, тазарши, русул, матмандерлу, тазарши, мовацелова. Это было в Орловской области, и я служил в храме возле большого, ну, возле Орла в селе. Если по вас эти Орловик, я, если эти Даварис, русячи. И мой тогда духовный наставник был пожилой священник. Зачем я с этой сумлери моцвари, его могут цебули, могут дэнсаку. И он много лет прослужил священником, порядка 60 лет священником. Да, так, вот, вибихни сам сахуры его, да, хлоби, само цицели, басу стажиком. Он был старым священником уже. Цалян, богу цикаци. И его сыновья уже были священниками. Если еще лепить, буду лепить. И он был мудрым человеком. Маграм Цалян, бердзени каци. Я был молодым совсем человеком, и я начинал свою только свою служение в храме. Мы, а все такое, ахалгазда каци витави, да, ахлат, да, шем дегары витави, я им сапули баш. Тогда я читал, пел в церкви, руководил хором, диаконское служение нес. Машин диакони витави, хем звонелоб дегалоб из гунц. И я учился и собирался тоже быть священником, конечно. Да, Рафмеона, мерцам лобди, да, миндударом, худели гамхугам. В 91 году я стал священником, в Рязани меня выполагали уже священником. Вот хоза тертмецелс, Рязанши, Хелдаскма, Мивихида, Гауптин, худели. Так вот, этот старый священник, он очень мудро как-то сказал. Да, я могу смакаться, мадзалян, брдзунулат, ткуаравац. И вы тоже звали, мама Иоанна, отец. Мама Иоанна, какой месяц? Отец Иван, да. И он, я спросил тоже его как раз вот о том, что перешел в жизни или перейдет, о суде Божьем здесь на земле и вечности. Спрашивал я о многих вещах. А мне смотрите, хлеба дыма сами со самой площадь сахарба. Ик гадава, акру гадава, иди, рогорик неба. Он очень мудро сказал, что знаешь, говорит, Сережа, и рай, и ад для человека начинается еще на этой земле. Там откуда сидва, видите, чем у Сергии. Сам вот хец, да джоджохетис, а дамьян из писицы, два яхва, и дедами цас. Что вот не там вот будет решаться судьба. И как я гадац хлеба, у чего не беди. Там уже поздно решать судьбу, говорит. И кукой, куяни и к неба, у беди с гадац хлеба. Что здесь на земле ты решаешь свою судьбу. Ру а яхва, щен, без гадац хлеба, а яхва, дедами цас. И для кого-то на этой земле уже сейчас наступает рай уже, он вкушает рай уже, плоды рая как бы. А ну, зогирте би укве ганицниян, сам отхиси мадлс, укве ад, деда мицазе. А кого-то уже обжигают языки ада. Маграм, пламени. Зогирте би тавианти цхоре бидан гаундине, укве ганицниян, джо-джо хети саим сашинелебе, сукве айяк. И я это, сегодня я это больше понимаю. А дрес амас упро натлив, да, карга тавги. За эти годы как бы много примеров жизни разных видел я. И мы то, чем с практикой, беври магали теби, да, видел разных людей, богатых и бедных. В нахе Роберт Сахариби, я себе Дидари Адамианеби. И знаете, как вот сериал был такой, богатые тоже плачут, на самом деле там. Маграм Роберт Сгавсо, типа, вас эти сериалы, Роб Дидребиски Тириан. И в Библии написано, что жизнь человека не зависит от его имени. Да, Библия еще сериал, Адамиане Цхорева, Рарис Дамоки Дебули, Дамоки Дебули, Мис Конебас. Я знаю и людей бедных, но радостных и любящих Бога. Не, видите, но Гарри Халкс, Ромле Бициснопен, Ромле Цзавьян, Асепкот, Бедниерниарьян. Есть люди богатые, которые не могут спать без таблеток, которые не могут спать и жить без охраны и оружия, которые всего боятся, вообще любого звонка боятся. Маграмарис, если... Хотя очень богатые. Дидари... Унгидреси халхи, ромле бизгаме, веридзине бенту, цамле биардали, суховатуи шише биард, мат дацуач ирдебат, да овели зарис, да реквазе сугули ускедебат. Один знакомый моего знакомого, он строил себе дом и заказал бронестекла. Чем на весь свой дом, все стекла у него бронированные, пули непробиваемые. Чем я терти мегобрис мегобарма, а еще на сахали, да хуэла панджара абсолютурат, и хоть добронный лишь ушебит, а на тхуя гаунта лишь ушебит, и хоть руга кетебу. А потом к нему приезжали друзья, которые сказали, ну, в принципе, это стекло можно пробить, если, значит, будет хороший калибр, значит, и, значит, будет такая-то, такая-то винтовка. Маграм зогертман мегобарма утхра,
принципში შეიძლება თუ кай винтовка იყო, ანუ кай топი გაატაროსო, თქვია, ამ შუშამო. Он заплатил огромные деньги на то, чтобы сменить все окна, все стёкла и заказал вообще очень дорогое стекло, которое даже самая серьёзная винтовка снайперская там не пробьёт. Там он დიდი танка გადაიხადა და სულ დაცვალა ეს панჯრები და უფრო უკეთესი დაბრონილი შუშები შეუკვეთა, რომელსაც ვერც ერთი თქვია ვეღარ გაატარებ. Он заказал решётки такого плана, которые очень затруднительно вообще их пилить, металл, который на уровне чуть не военной техники. Космической техники. Там она себе эти гисосები შეუკვეთა, რომლებიც ისეთი შენადნობია, ანუ ვერც კი გახერხავ მას. Are kvendebareba, arz gakherkhvas da arz arapes, anu ragats akhali tekhnologiya. Я не говорю, что все богатые несчастные люди. Рахмовна, я ведь имас киан могу, что ყველა მდიდარი უბედური ადამიანია. Некоторые люди счастливы, они считают себя счастливыми людьми. Рахмовна, ზოგიერთი მათგანი ბედნიერია და ისინი თვლიან თავიანთან. Но я понимаю, что человек, который без Бога, он всё равно обречён. Маграм, მე უბრალოდ იმას ვლაპარაკობ, რომ ადამიანი ღმერთის гараჟში განწირულია. Неважно, этот барашек, он уже вот привязан вот сюда к заборчику, и мы знаем, что вот нас же точат, скоро его сейчас мы сейчас зарежем, допустим. Так что он если руку завицит, вот цхвари, ну, გამობნულია უკვე დანებს როლესამე, ну, вицит, რომ ეს უნდა დაიქნას. Или он мы его не привязали, просто он здесь пасётся рядышком, мы всё равно уже точим, в принципе, сочтено время и для того, и для другого, допустим. А შეიძლება გაშვებული იყოს, მაგრამ თუ დანაილესება ამას მნიშვნელობა არ აქვს. Мулия твара, ну, ასე თქვა, დრომიდისი. И независимо от того, эти люди счастливы или несчастливы, они обречены на заклание, написано. Маграм, не уходят имиса бедниерни არიან ეს ადამიანები თუ არ არიან, ანუ ისინი განწირულნი არიან შეწირვისთვის. Но человек верующий, человек, который живёт с Христом в жизни, он неважно богат или бедный, он имеет уже перешёл от смерти в жизнь. Маграм, мортмуни ადამიანი, христиане, მნიშვნელობა არ აქვს, ღარიბი იქნება თუ მდიდარი. ის უკვე სიკვდილიდან სიცოცხლეში გადავიდა. Он имеет жизнь вечную. Там осак саукуно сицоцхле. А неверующий уже осуждён. Да уцмуно უკვე მსჯავრდებული აქვს. И в Библии говорится, что всякий, кто презрёт имя Господне, спасётся. Да Библия ещё цэрия, ро, ყველა ვინც კი ქრისტეს სახელს მოუხმობს, გადარჩება. И Бог даёт всем шанс покаяться. Да ღმერთი ყველას აძლევს შანს, რომ გაიგონ. Но он справедливый Бог, он всех любит. Маграм ის არის სამართლიანი ღმერთი და მას ყველა უყვარს. Вот на мне сейчас старинный крест. Ай მე ახლა ბავშვენებს ძველი ჯვარი. Ему уже больше 300 лет уже этот крест уже. Да, ахнобит, сама сицли ჯვარი ეს. Один старый священнослужитель мне его благословил однажды ещё в 92-м, я ещё был молодым священником. Вот 92 წელს ერთ-ერთ მოხუცმა მღვდელმა, ასე ვთქვათ, მაკურთხა ამ ჯვარი. И этот крест носил много священников разных. Да, ეს ჯვარი ბევრმა თაობამ ატარა, მღვდლების ბევრმა თაობამ ატარა ეს ჯვარი. И один из тех, кто носил этот крест, в 30-е годы он был убит, его застрелили просто. Да, он сдал ян წლებში, ვინც ატარებდა ამ ჯვარს, ის პიროვნება დახვრეტილი იქნა. И слава богу, нашёлся там порядочный один чекист, НКВД офицер, который взял крест, взял там личные вещи этого священника и передал семье. Да, радкомна, მადლობა ღმერთს, რომ იქ აღმოჩნდა. ასე ვთქვათ, კეთილსინდისიერი, ასე ვთქვათ, ერთ-ერთი ადამიანი, რომელმაც მოხსნა ეს ყველაფერი და პირადი ნივთები ოჯახს გადასცა. Обычно даже не передавали ничего тогда. Сайт да, асети рами არც კი არსებობდა, რომ პირადი ნივთები სახში მიედანა. Страшно было время такое. Ძალიან чуди периоды იყო იმ დროისათვის. И до меня этот крест был у митрополита Олимпия Гусева. Он с Поволжья был. Тогда он в 92-м был, он уже очень старым человеком. Да, ай 92-ში მე ეს ჯვარი მაჩუკა მიტროპოლიტმა, რომელიც უკვე მოხუცი იყო იმ პერიოდისთვის. Ему был тоже за 90 уже тогда уже. Там 90 წლის გადაცილებული ადამიანი იყო. И насчёт вот обращали ли внимание, что вот на кресте есть ещё такая на грузинских крестах тоже так делают, да, ведь фланчи такие. Я что вижу, то грузинские кресты обычно прямые, просто крест. Иногда есть такой. То есть есть кресты просто кресты, а есть кресты вот с такой косой планочкой внизу. Ну, айм церзе лапаракопс, არის ჩვეულებრივი ჯურები, მაგრამ არის აი ეს ცერი, ანუ ეს. Да, и верхняя планочка есть. Да, ასევე ეს ზედა. Вот здесь как раз у вас больше даже написано Господь. Вот верхняя планочка
означает ту табличку, которую прибили над Иисусом Христом, где писали имя человека, откуда он и состав преступления, в чем обвиняют его. Ану айс зеда, зеда мхаре джуиса, иго ики церебода сахели адамианис, мжавдебулис да рачаидина, визгаму асуабден мас джуарс. И когда Господа распинали, то написали Иисус, его имя Иешуа, значит Иисус, Назарей, значит он из Назарета, и в чем обвиняли его? Ни в чем не могли обвинить, написали царь иудейский. Шараткмауна, айамцесис танахмат, тацерес миси сахелиц Иесо, Назаревели, ану сайданац ис иго, царбошобан, асе вткват, миси, да, миси, асе вткват, данашаули. Раткмауна, мас данашаули аркона, амитом миацерес, иудеота мефе. Там даже священники были раздражены, говорили, о, перепишите, не пишите царь иудейский, напишите, что он сам себя назвал царем иудейским, как бы. Да, говорим, куда он сахури, а все такое, ах, шпот, да, да, такое, сара, ара, гада царь, ты сара, даги царь, я твак, иудевел там это. Квитром, мантку, ауру, мевар, иудевел там это. Пилат сказал, идите сюда, что написал, то написал, все, пусть так и будет. Вот, как бы. Да, Пилат ему отхватали, так и да, раз дал царь, дал царь. И вот эта табличка, она действительно означает, что Иисус, он из Назарей, он царь иудейский, он действительно он царь. А мы то мая сабра раз мистаус зевити хор, а тьма у нас чешмаритева, а мы то есть Мартла Мепия иудевел там. Но царство его не от мира сего, царство его другое, духовное царство его. Магра, мы си сами по ара амициери, ара амцути сопли дана, ара мет зеци дана, рис мы си сами. И не всегда, но иногда тоже делают такую косую планочку внизу. Да, севия из цери, ромелиц кетнева, тумса полоту сар кетнева. Это давняя традиция такая, древняя традиция. Если по завиан зуэли традиция. Потому что римляне на самом деле часто под ноги убиваемого на кресте человека прибивали планочку, чтобы человек опирался на нее, чтобы он не быстро умер, чтобы от удушья, чтобы он продлевалась его жизнь, его муки продлевались. Митро Ромаеле би асет кват жуарс ро ацмерден адамяс цота дифранс ро ецама эт анджа. Амитом квевит асет кват ар иго ай асети сафехури мичедебули жуарзе, рат ай ам сафехурзе дакрубнобода тависи фехебит. И наш Господь он не умер от удушья. Да чвени упали ар момкудара имис гам ро ай дайрихчот. Современные ученые, которые медики, которые прочитывали Евангелие, они сделали вывод, заключение, что он умер от разрыва сердца. Да, танамедрое кимебма, тилькос да гамо и кулезда, да асконесро Иесу Христе мокуда и мизгамуру мас гуликавускда. Я думаю, это почему еще? Потому что Иисус не только наши телесные взял болезни, но и наши немощи, и все наши грехи. Взял на себя все наши грехи. Хо, ану Иесу Христе митвис там тели чвени снеулебани, сакутар таузедан, тели чвени цодуеби айго тавис тауз. Его сердце просто разорвалось. Да, асе ткат миси гулис гаскада. А почему она их изображается косая? Ану рату арис из эти цери. В Евангелии говорится, что с двух сторон были разбойники распяты. Сахарепаши арис ахцерили, мис марчуни да марцхуни вавазакеби икунен джуарцхуни. Специально его распяли посреди разбойников, чтобы он был больше опозорен. Да, шегнебулат гаагрес, Иезу Христе аем авазак ташурис, рата даем циребинати. Люди очень жестокие, даже порой, даже убивая, казалось бы, хотели сделать еще больнее, еще как бы, горше все. Да, залиан даундобели, сазугадуеба. Ромелса сурда, гарда джуарц миса да инткивиле биса, асаве дам цире битац гаенат гуребина, ше урац копа миекена адамия мисту. И эти разбойники, они хулили Иисуса. Да, а из джуарц мулебис ратмонда глупинен Христес. Но один из них, он опомнился. Маграм шемгом верти гонс мулебу. Потому что написано, что он осознал, что он страдает, и они страдают по делам своим. Заслуженно их убивают. Винайдан ис михударом, асе вткват, рац чаидинес, гирси икунен им сайджелис. А что Иисус умирает ни за что? Да. Он не виноват вообще. Да, Христе араприс гаму его джварцмули, мас арапери исети аркона чадени. И он в нем увидел Сына Божьего. Каким-то образом он почувствовал Сына Божьего. Да Спасителя. Маши авазакма дайнаха дзейхтиса, амоицно, рагацнайрат амоицно, игдзноро эс дзехтиса его. И он сказал ему, вспомни меня в царстве своем. Да, амава закма утхрам, умихсенешен сасупевал сашенса. Иисус спас его, даже уже будучи на кресте.
და წარმოიდგინეთ მაცხოვარმა აცხოვნა იგი, როდესაც ის უკვე ჯვარზე იყო გაგრული. Я сказал ему: "Ныне же будешь со мной в раю". Да манутха, დღესვე ჩემთან ერთად იქნები სამყაროში. И ещё, означает это духовное восхождение. Да и сасеве огнишнавс супер Агмалу. Да, и это знак того, что вот два разбойника, один хулил, другой нет, и что вот так же и мы, либо мы можем хулить, либо принимать Иисуса, либо отвергать жертву, либо согласиться и принять эту жертву. А я себе чуен, что из либо азербайджан, мы вот Иисус Христе, а еще либо им авазакивит в гмотиги. Мы вот миссим сколько, а на армию вот. То есть оно означает, если ты принимаешь жертву Христа за тебя принесенную, то ты идешь направо, идешь в Царство Божье. Если не принимаешь, в ад налево. А ну, а есть ромелиц зевит мидис, если мас нишнаус халс ромелиц гебуловс Иисус Христес, гебуловс мисм схуэропс, гебуловс пати ебазда, а ну, зевит марджуне мидис самотхеши. Адамияне би ромелиц ар гебуловен, рогорц меори авазак мармиево. А ну, квевит мидис марцхани, весеки джоджохэн. Это как указатель на дороге, допустим, да? Повернешь направо, жизнь, ну, такой-то город, допустим, налево такой-то город. И северо город сакзаму нишани, хоро, десац нишнули мигвити тепсру, айки цахуа ларис эскалаки, аки цамуха ларис айс дасахли. Но это не просто как бы дорожный знак о жизни, а это еще и как, вот, как то, как он называет вас, полицейский, который на дороге стоит, регулировщик. Ану ეს არ არის მხოლოდ ნიშანი როგორც საგზაო ნიშანი, არამედ ისევე როგორც აი პატრულით გახომი გზაზე და უჩვენებს საით წავიდეს მანქანა. Ну, по правилам дорожного движения, если патрульный, если он так встал, да, так то не можешь проехать мимо него, не имеешь права всё. Ан, როდესაც აი ესე დადგება პატრული, უბრალოდ არ აქვს მანქანას гаев. То есть если он так к вам лицом, да, то не можете стоять. Если он боком, то, пожалуйста, приезжайте, да? А если так, то нельзя. И потом гаев, а пириспир ту урепс, а шелли бы там. Значит, вы можете либо туда вырулить, либо сюда вырулить, но прямо мимо него проехать невозможно. Шелли бы цахуй да икит, а нафит, маграм массу вергацтеп. Значит, и вот Иисус, он как небесный регулировщик, он встал вот как бы вот таким образом над всем миром, по сути, уже. Два тысячелетия уже стоит уже. Таким образом. Да, я себе, если Христос дадга, я се, да, а сеткват ориятаси цели, а укой, а сеткват учвенеп схалт кзас. Если человек принимает эту жертву, как за него принесенную, верит и любит Господа Иисуса Христа, его жизнь, она выруливается направо, то есть она в Царство Божье поворачивает. Да, то адамьяне, эрцемулева Христос, да, гребулов с Христос, а сон, а миси кза, а сеткват марчуни умидис, зецийске. Если он отрицает эту жертву, отвергает и хулит, он, его жизнь выруливается очень резко направо, налево, в ад. Магар, что Адамьян и Агебулов, смысл скорость, да, Агебулов с Христиас, а вообще такой вообще марцхан и убедисан, куевит, чочок этис. Я многим людям это рассказывал уже. Беор Адамьян смоукавис. Некоторые хитрые грешники такие говорят мне. Магар, зоги, если ты цодвили, алис зан, если ты цпири цодвили, куде вахом, я умлен сам убил. А я постою на перекрестке. Мекиди, ай, экзаджуаре дензет, арцик цаволарцак. Я не буду делать выбор, я не буду выруливать, я постою на перекрестке просто. Ме, убрал, арцик цаволарцак, да, экзаджуаре дензет, а вот ты центришь. Это такие хитрые грешники. А за ты тебе речет билевиали. Но скажу так, что, к сожалению, так невозможно сделать в духовном мире. Маграм, сулей сам пару, сейчас верам вергаты. Ты неизбежно куда-то выруливаешь свою жизнь. А вот селебля цадрац мохлеви. Застоя нет в этом мире вообще. Димитру, вам арасы, вовсе эти нейтраны. Все течет, все меняется, диалектика. А ну, ам, Роберт, сам что ты сопелыш, когда перейтувись, когда пересадка цвидись. Даже люди неверующие это замечают, что мы либо движемся вперед, либо движемся назад. Либо у нас прогресс, либо регресс. Все. И все, Роберт, вот мы новые бихедовы, анализ прогресси, анализ укусува, анцинсува, ан... И тем более в духовных сферах. И, к сожалению, со времен нашего праотца Адама у нас по умолчанию, как в компьютере, где вот эта программа, да, по умолчанию есть программа, опции выбраны. Они, может, и даром не нужны вообще эти опции, но они уже выбраны, эти опции. И по умолчанию стоит украсть, убить, погубить, все. И вырулиться налево в ад, к сожалению. Вот если ты сам не выберешь опцию правильную уже, все, у тебя, к сожалению, ты не стоишь на месте, ты идешь в ад. Адамიდან მოყოლებული დღემდე თუკი ადამიანი არ აკეთებს სწორ არჩევანს, რა თქმა უნდა, ასე ვთქვათ, მისი გზა მიდის ჯოჯოხეთის.
Вот, и дай Бог нам двигаться за Христом Иисусом в Царство Божье. Дай упалма и небосром, о, ты с Христес не уходит. Не сворачивай его от него ни вправо, ни влево. Рата арса дарга да упью. Потому что сворачивать очень опасно. Арс марчунива и найдан. Тука да упью, заляса шишки. Сам Иисус сказал, что я есть путь, истинная жизнь. И найдан тават крестнекко, мирвар гзас, чешмарит его да сицерского. И он сказал, что никто не приходит к Отцу, кто лишь через меня говорит. Саввераин мива мама стан туарам получимит. И он сравнил тех, кто идет, пытается другими путями, с путем вора и разбойника. Таманква, ту винме супакзит митис, эсарис курди да авазар. Да, слава Богу. Так что, приняв Сына Божьего, мы приняли жизнь. А все равно, имис хардзером, ми вилет дзехот хтиса, чуэн ми вилет сицоцкин. И в ад не пойдешь, идешь в рай. Да, цахвал джоджохнечи, армей цахвал сабот. Верь в это, держись этого пути. Самдис амиса, чаечи динамас. Не сворачивай никуда от Иисуса. Да, садарга да ухио христеска. Любите Иисуса Христа. Гепардет мацховай. Потому что в Библии написано, что кто не любит Господа Иисуса Христа, анафима. То есть человек живет по проклятиям, кто не любит Иисуса. Меня это библиящий церковь, виса цару, порт Христа Иесу, и хос анатема, ану анатема, цкай уласнища. А вообще тема это очень важная. Вот читайте Слово Божье обязательно. Вот собирайтесь вместе. Потому что священник не каждый раз может приехать, допустим. А вы читайте Слово Божье вместе. А сыру цаакитхет, шилат и китхет, эрта чейкивет хуме, цаакитхистуис. А какие вопросы есть, то значит где-то записывайте, когда священник приезжает, просто расспрашивайте, спрашивайте. Да, раз китхой без гекнеба отвечаете, это написать сахурами молнами, шейкивет. Потому что самое главное дело священнослужителей, это как раз Слово Божье и проповедь, и разъяснение Слова Божьего. Самая главная работа наша. Полезен тавар, чем и шума, сакмену, барис, канмартеба, мельтеситхрис. Потому что не рясы важны, рясы вообще не рясы, не что-то еще важно, а важно именно Слово Божье. Арцана пура, колязем тавари, да, цупарамы, арамет, колязем тавари, арис, амерти сит. Аминь. Мы так и делаем. Когда мы приезжаем, да. Мы даем им задание. Да. О, слава Богу. То есть от нашего прихода до второго прихода, да, они должны прочитать, допустим, Евангелие от Матфея. То есть за одно воскресенье. И потом выписать все, что им интересно, вопросы. Вы раз в неделю приезжаете? Да. Слава Богу. И потом эти вопросы обсуждаем. Когда это все заканчивается, да, потом после Матфея мы читаем Марка. Ага. И вот так вот мы двигаемся. Слава Богу, очень хорошо. Слава Богу. У нас в церкви тоже есть домашние задания. Я стараюсь, когда, особенно когда пасторство в Киеве, стараюсь все время домашние задания. А ну мецо, чем там киевшио, чем симрелсо, сашина удавали вас вазлево, рубрцами ауксами, метки, мати сахари вас питкуло, мери малихос, да, если не мелом бибиот. Потому что, говорю, церковь это еще и школа Христа. Не видно, мы вас цавли, мрелсо, вы эклеси, а сегодня Христе школа арисо. А в школе домашнее задание есть. В школе шките сашина удавали бебе арсебус. Некоторые плохо делают домашние задания. Белый сюда та срули псащина удовольствие вас. Но Господь все видит. Маграм в мертве куда ты скрытался. Пусть Бог благословит, да, это могла быть. Чвено румели хац, хата шинац, мин да игав сахели шени, мови де супе вашени да игав неба шени, витар цац хата шина, эгре цакой хана сазеда. Упало шегвиц хале. Чвен ярсобиса, могуе чвен дрес, та могуитеве чвен тананадебни чвени, витарца чвен цмиутем, танабдептама чвента. Могу падле лупало. Танушек гуханев чвен сацту небелса, арамет гуихсен чвен боротисаган, раметушения супева залида дидеба, саукунета мимарт. Чвен.